Так, сейчас мы сообщим, что в эфире. Да, и начнем. Так. Так. Сегодня пятница. И надеюсь, что мы сегодня с вами пообщаемся на очень важные и нужные темы, касаемо важной темы. Месяц Рамадан. Мы выдержали паузу. У меня, правда, здесь прямо как в автопарке. Немножко шумно, но мы это дело тоже исправим чуть-чуть. Свободы, нацажималс. Тадвилур дуэй. Да, лула. Так. Чуарва. Так. Так, люди собираются понемногу, да, ага, сейчас. Так. Чуть-чуть время дадим нашим подписчикам, чтобы они подключились. Так, YouTube подключить, Telegram подключить, еба Telegram, вот я мояться. Так. Так, ну что ж. Папара, Канцелола. Ош, Балаварч, Воршем. Беруа, приглушите, штаны. Салам алейкум раматуллахи ва баракатуху. Машту нашу. Бисмилля. Так, друзья, ну что ж, прошел месяц Рамадан, и этот год, честно сказать, начался с тяжелых потерь. Хочу обязательно затронуть изначально наш эфир сегодня. Хочу начать со слов соболезнования родным и близким таких национальных героев, национальных деятелей нашей Родины, как Бувайсар Сайтиев, Истай Пацуантро, Хасан Бакаев, Истай Панашхо, Лечи, Истайпа
Эльстанчху. Все они ушли, не успев, так сказать, не успел начаться этот год, не успев начаться этот месяц Великого Поста, месяц Рамадан. Масан сан дал гештуэл, дал декалбойл, дал елсмани охлу хуйлуш, дал тергегер чарна иман соборлойл, дал декалбойлуш. Хасан буйсар леча шабеш дикц эйоқш хокмахкан оман пайден боша он хой бориш. Особенно мне, как человеку, который занимается исследованиями чеченской истории и ведет блог именно в направлении истории, очень тяжело осознать то, что с нами уже нету нашего уважаемого и любимого Хасана Бакаева. Это великая трагедия для непосредственно исторической науки, для молодых ребят, кто занимается историей. И мы, как и весь народ, скорбим вместе с вами. Дал дегал бойлюш, дал елсмани хайша бойлюш, дал елсмана охлу бойлюш. Вот, ну, как говорится, что бы ни происходило, все мы должны милость Всевышнего Аллаха только у Него, и Он знает, что лучше, что нет. Дэресхил. И надеюсь, что мы все будем помнить светлую память этих людей. И мне бы хотелось начать, как я вам сказал, месяц Рамадан. Этот месяц мы постарались, хотя мне звонили, очень часто просили, дистанцировался от этой обстановки, пытался как-то абстрагироваться от всего, хоть и очень многие очень сильно просили, чтобы провели наш стрим, наш прямой эфир. Но мы, как говорится, до конца продержались, хоть это было и трудно, хоть и этот месяц проходил, но все-таки мы нашли очень много моментов, когда нарнийцы не прекращали свою деятельность, не прекращали, как говорится, свое вранье в интернет-пространстве. И начало своего эфира, так сказать, я бы хотел начать с того, что, ну, во-первых, у меня был стрим, кажется, месяца 2 тому назад. Вы все, тот, кто регулярно наблюдает за нашими историческими пабликами, смотрел, видел это. Вы, наверное, видели, как мы провели прямой эфир. И в прямом эфире один из представителей соседнего региона, ингуш, задал вопрос касаемо границы. По границе, и я в прямом эфире ответил ему на вопрос так, как есть. Что есть в реальности, без всяких, как говорится, злого умысла и всего плохого. Но, несмотря на это, в любом случае, кому-то этот ответ понравился, возможно, и вопрос понравился. Вырезали этот кусок, где-то, который длится по минуту, кажется. И, насколько я знаю, он уже набирает чуть ли не до 1 миллиона просмотров. Там, где говорится о границе, что никто не смог в течение этого времени предъявить ни одного документа, что данная горная часть нашей Родины является куском соседнего региона, и что мы у кого-то что-то забрали. Это был вопрос в прямом стриме, короткий вопрос и короткий ответ. В принципе, я думаю, достаточно, и вы многие видели его, этот кусок. Но, неважно, суть не в этом. Суть в том, что все люди, которые в священный месяц Рамадан целенаправленно материли, искажали имя, мне без разницы, это не мое имя, как вы все знаете, Башлам, материли моего отца, который умер, мою мать, которая взрослая
женщина, которая не имеет никакого отношения к этому. Ну, показали, из какого они SD-тейпа или лей-тейпа. Я считаю, любой человек, который матерится, который, само собой, под пустыми аватарками, созданными липовыми каналами, норницей, любой масти, любой национальности, люди, которые занимаются оскорблением матери или отца, они показывают свою слабость и свою трусость в первую очередь, и то, что они являются непосредственно просто рабами. То есть у них нету ни мужества, ни чести, поэтому они оскорбляют. Еще раз повторюсь, был вопрос задан, он был ингушом, я ему ответил на этот вопрос. Ничего, он меня не оскорблял, я его не оскорблял. Это буквально все в течение полуминуты. Ва алейкум ассаламу рахматуллахи ва баракату. В течение полуминуты был вопрос, ответ, и я ответил данному человеку на вопрос, и я думаю, что мы друг друга поняли, по крайней мере. Тот, кто вырезал и кому понравился вопрос, и закинули, и после уже начали материться, они очистили моего отца, мою мать, меня от больших, надеюсь, и малых грехов, и пусть Всевышний Аллах в судный день воздаст им за все, что они сделали. Ну и кроме того, что, как я сказал, только раб может вести себя за пустыми аватарками, не зная сути вопроса, оскорблять невинных родителей, чьих-либо, без разницы, кого бы ни было. Он показал, он сейчас, как говорится, кто он есть. То есть, кем он является. Это рабское поведение, это не SD-тейп, это лей-тейп. Вот так. Я им и написал, тем, кто увидел. Это был чужой пост, и под чужим постом я написал. Вы говорите только так, как дали воспитание ваши родители вам, и так называемый, если там, какой бы ни было, это ваш народ. Вот так вот. Дальше, вопросы касаемо... Да, ну и, конечно же, здесь началось, как у тебя идет или не идет. Уважаемые друзья, это исконно чеченский нохчикуй. Как вы знаете, в эфире у меня обычно я на голове ношу или кепку, или традиционно пяс, или же вот мне один из братьев из Чеберлоевский, Волк Муса, захотел, так сказать, чтобы, как говорится, по крайней мере, сказал, что было бы хорошо, раз ты говоришь о нашей национальной истории, хотя бы иногда время от времени одевал наш национальный, как говорится, головной убор. Так было бы намного лучше и для подписчиков, и для всех остальных. Поэтому это Сулумкуй, исконно чеченский, нохчий, традиционный куй. Высота, как вы знаете, такой шапки бывает от 14 и до 17,5 сантиметра. Но с учетом того, что я сам не маленького роста, я взял так чуть больше, чуть меньше стандарта. Поэтому, надеюсь, вам понравится. Всем, если не понравится, это, как говорится, это ваше дело, это наш национальный головной убор. Конечно же, он делает человека немножко взрослее, заставляет меняться и, само собой, вести себя немножко иначе. Поэтому я очень надеюсь, что вы не будете сильно обижаться, время от времени так будете поправлять, если вдруг что не то. Вот, и нашему брату Мусе огромная баркала за то, что он подметил, за то, что он поддержал данный проект. Муса дался авойл, да, духуахуэль, да, мокшбершлил. Вот, и, конечно же, сегодня у нас я вам покажу очень много интересного, новые, и мы обязательно, я хочу, чтобы вы знали, мы будем сегодня несколько моментов очень важных рассмотреть. Конечно же, супер удар от норнийцев, разберем это, которые поехали в независимую Грузинскую республику и попытались там оскорбить, опять же, своеобразным образом, оскорбить чеченский народ. Я вам его обязательно
запишу и расскажу, что там происходит. То есть текст, что они написали, это будет очень важно, это нужно вам послушать обязательно. Отвечу на ваши вопросы, конечно же. Ассаламу алейкум башлам, рад видеть тебя в здравии. Алейкум ассалам, дайресхил. В последнее время часто замечаем, что наши соседи черкесов, что ваши соседи у чеченцев стараются смазать нашу историю. Соседи черкесов. Ну, Тима, я думаю, что это ничего не новое. Поэтому все, как говорится, об этом тоже поговорим. Донат куда лучше, по номеру телефона или как? Можете, те, которые знают мой номер телефона, можете привязан к номеру Сбербанк карта, ВТБ, Сбербанк и Тинькофф, там без разницы. А если хотите просто не выходя из эфира, вот внизу прикрепленный номер нашей поддержки, нашего канала Заур. Надеюсь, я объяснил вам. Так вот, очень важные моменты. Сегодня обязательно самым активным, самым ярым нашим подписчикам, я надеюсь, Ибрахим подключил. Мы в Ютубе, Ютуб ты подключил, Ютуб, остальные социальные сети. Конечно, сегодня мы не подключили Телеграм-канал. Это, так сказать, небольшое упущение. Вот. И, конечно же, я постараюсь сообщить. Еще, сегодня, я еще говорю, у нас сегодня очень насыщенный эфир. Вы сегодня увидите очень важные и нужные моменты для нашей истории. Сегодня точно так же я вас ознакомлю с новой литературой, которую мы получили благодаря нашим достойным чеченским волкам и братьям, которые сегодня, которые нас поддержали. Так, ассаламу алейкум башламу алейкум. Аллах си дуэль хакунах дэресхил. Патриот моего народа, Аллаху бак он тидам луэль хауна. Громи этих провокаторов из племени Лэй. Наши братья из чистой крови, невзирая на национальность, все, кто хочет унизить нашу нацию, это ублюдки, не переживай, бро. Мы с тобой, Аллаху алшвальху. Дэресхил, вот такой, так сказать, комментарий прислали к нам на канал. Ну, значит, хорошо, Ибрахим подключается, там в Ютубе набираются люди. Надеюсь, они видят тоже наш эфир. Вопросы вы можете, Ибрахим, пересылая с Ютуба сюда. Никаких проблем нету. С ТикТока вопросы, если есть, я не знаю, ТикТок, Одноклассники ты подключил, Фейсбук. Откуда бы вопросы не поступали, пересылай сюда, я обязательно в Инстаграме зачитаю. Точно так же, если вдруг кто-то решил нас поддержать и наш канал, тоже дай знать мне, как ты обычно делаешь, чтобы я этих людей поблагодарил. Вот у нас такое правило. Плюс, сегодня мы расскажем вам о новой литературе, которую нам так сказать, поддержали наш канал, наши братья и сестры. Огромное им спасибо. Это просто огромная кладезь, огромная, как говорится, очень важный материал и очень важные нужные вещи. Я обязательно с вами и вам их расскажу, покажу. Я надеюсь, что вам понравится. Не уходите, приглашайте всем в WhatsApp, в Телеграме, звоните, говорите, заходите в эфир, это будет интересно. Конечно же, я вам покажу призы обязательно тех моих подписчиков. Не обязательно, если кто-то из вас более взрослого поколения, можете подарить себе, можете подарить своим детям, внукам, я не знаю, кому-либо из родственников. Сегодня мы получили, по крайней мере, для розыгрыша нашего канала, наиболее активным, наиболее поддерживающим наш канал, мы заказали такие хорошие фирменный мерч. Ну, давайте для начала начнем вот с него, да? Сейчас. Все они, без исключения, вообще их, они в упаковочке такие, ну, к лету, к этому лету, поскольку настоящий патриот должен знать свою родину, карту и все остальное. Мы, вот такая вот фирменная кепочка летнего варианта, специально сделали для наших подписчиков. Будем это тоже разыгрывать.
футболочки. Вот такие футболки мы подарим настоящим патриотам и любителям чеченской истории. Вот с такой картой, чтобы было видно. Вот такой окраски. Еще одна футболка. Это презенты для нашего канала. Вот с такой картой, с ареалом проживания чеченцев, чтобы было видно. Да, надеюсь, видно. Вот. И вот такой наш мерч. Специально заказали, сделали наш брат. Вот. Эта карта. Чечения, Дзурдзукетия. Всем видно, да? С картой 15-16 века. Но они L, L и M. 3 мерча мы специально будем, чтобы подарить настоящим патриотам и достойным представителям нашего народа. Для них мы заказали, сделали в Германии. Я понимаю, что у вас может быть намного круче, что вы все такие, ну и так далее, и тому подобное. Там, Adidas, Nike и так далее. Но это патриотизм, это любовь к родине, это свое родное. Да и причем ты будешь ходить полной грудью, где написана твоя республика, твоя родина, ареал проживания. Неплохой ареал проживания. От Дюэлкюрта до Каспийского моря, Каэсбхуард. Поэтому очень интересные моменты у нас в эфире. Как говорится, мы хотел вам показать. Так, освободилось. Это... Так... Так, вот, мерч я вам показал. Одна кепка, 3 футболки. Жим куй разбака башлан. Ат илаш куй дик бушона, куй хилма безер бу, разбак иш цабаки. Нохчу куй мобу. Казачи куй бац. Так вот, цабак осай, раз буш бац, раз куй бац. И сегодня нас первым поддержал Биноевский волк Заур. Заур ДРСХЛ за поддержку нашего канала, как говорится. Итак, мерч я вам показал, мы его обязательно разыграем. Возможно, вопросы вы увидите на канале, на сайте dzurzuketia.com. У нас есть такой сайт. Вы знаете, как есть и bashlam39.com, так и есть dzurzuketia.com. Все можете... Отправил, не прерывая эфир до конца. И, как говорится, подписывайтесь и узнаете, кто будет правильно отвечать на вопросы. Задавайте вопросы. Ибраим вам ответит на вопросы, которые касаемо мерча. Ибраим, ты после розыгрыша дашь мне фамилии, телефонные номера этих людей или их родственников. Мы им обязательно передадим их. Дальше пускай уже возьмут. Что касается новой литературы. Так вот, поступило очень много новой литературы. Всю литературу показать, конечно же, я постараюсь. Но, как говорится, есть супер пафосные, очень важные, Башлам заметил новый тренд соседей, замечая часто, как они говорят, уже про депортацию дагестанцев, сравнивая их с нашей депортацией. Этот тренд наблюдается, и он уже наблюдается, наверное, последние годы, года 2-3. Они очень сильно начали сейчас это подхватывать. Почему подхватывать? Чтобы ты знал, библиотека 703 это не ингушская шапка. У ингушей шляпа, а это чеченская шапка. Сулумкуй, нохчи бугар. Это нохчи куй бугар. А у ингушей шляпа. Вот. Ты, наверное, ошибся. Не хочешь такого ответа, не задавай такой вопрос. Ты где видел, чтобы я носил ингушскую шапку или что-либо?
Тут вопрос не Аллах в- один дала вовшиха, Ладно, один оставим. егомадол твой Ну, точка давай. шун ваш горсюняк один и Эта один тенденция удлан. наблюдается. Почему? Потому что все люди начали предъявлять претензии. Вот ушли, у чеченцев депортировали, а вы заселились на мирные земли, точнее, на земли чеченцев и не отдаете их до сих пор. И они под этот шубок начали, как говорится, немного шерстить и говорить якобы, что их насильно депортировали, насильно переселили тоже и все остальное. Но мы этот документ, вы можете увидеть этот документ у нас на канале, как они переселялись, как Даниалов попросил дополнительные автомашины для того, чтобы и ГСМ, для того, чтобы они могли переехать и заселить плоскостные территории там, где проживали чеченцы. Не считая Ауха, это и Нажаиртовский район, это и Курчелойский район, и Веденский район, то есть они попросили. На что, конечно же, там в этом документе написано конкретно по фамилии, ответили, что ни осетины, ни грузины, ни казаки ставропольские, те, которые заселяют остальные территории бывшей ЧССР, не попросили ни автотранспорта, ни ГСМ, что вам отказано. И вы можете точно так же, как и все остальные, пешком приехать, переселиться. И с радостью на своих, кто на ишаках, кто на лошадях, вы видели картину, вы видели фотографию, где лакцы, аварцы, в принципе, никакого насилия нет, ни одного человека вокруг них с оружием нет, они переселяются, заселяются в чеченские дома. Я не знаю, почему, в чем их тренд. Да, они говорят, что разрушались дома, чтобы якобы они обратно не возвращались, но официально ни одного документа нету. Все, что касается чеченцев, переселения, смертей, там, и фотографии, и видео, и документы, вот, все это есть. А где у вас? Конечно, через определенное время, когда вы переселяетесь, у вас, возможно, и дом, когда после, люди, когда они живут, он стареет, разваливается и так далее и тому подобное. Опять же, я не могу сказать однозначно, так это или нет, но документов таковых о насильственном переселении лакцев или аварцев я не видел. Вот. Башлам. Раньше до утреннего намаза Юрий, эфир. Юр, я сказал и раньше говорил, и сейчас говорю. Это зависит не столько от меня, это зависит от вашей поддержки. Понимаете, тут, как говорится, все в зависимости от этого. Вот. До утреннего намаза. Утренний намаз это не так долго, это до 5 утра. Сейчас, как трафик заканчивается, я выхожу и все. Вот. Поэтому вот эта тенденция лакцев и аварцев некоторых, что якобы они переселяются и так далее и тому подобное, насильственное переселение, оно не имеет под собой как таковой никакого основания. Покажите хоть один документ, в котором официально говорится, что они насильственно были переселены. За что их переселили? За что их наказывали? Чеченцев там сказали, что они враги народа. Там есть конкретно, указывают, неважно, выдуманная или нет, она есть. А что есть у лакцев или у аварцев? За что их? И зачем, если это насильственное переселение, Даниалов просит автотранспорт, студебекеры и ГСМ для того, чтобы он мог максимально большое количество заселить по всей территории, откуда выехали чеченцы. Поэтому я все-таки думаю, что с этими вопросами, конечно же, нужно быть грамотнее. Так, Аллах дар ашвойла хига мадуалдвей шун ваш гюржинекой Адлан. Вот брат Адлан из Ютуба поддержал наш. Адлан дал сейдуэль, дал духуахуэль. Это ютубовский брат. У нас в инстаграме один биноевец и один ютубовский брат Адлан. Поддержали наш канал, дал сейдуэль, дал духуахуэль. Вопросы сыпятся. Куй законный бук она хилма визару, говорит брат Алекс. ДРС хил Алекс. Дал духуахуэль, дал сейдуэль. Так, Башлам, там писали, что их как чеченцев и карачаевцев Нет, ни чеченцев, ни карачаевцев, как чеченцев и карачаевцев, или балкарцев, или калмыков, или там остальных все депортированные народы несоизмеримы. Во-первых, переезд с одного места там, через 53 километра в другое место, Бена Гюрджинеха и Хунд Ол Хубогдуйс. Гюрджинеха. Это потом ответим.
Поэтому символ на аватарке Чечен Дзурдзуки. Яндуев. Как называется символ на аватарке? Ладно. Все вместе и одновременно не получается. Так что давайте сперва. Насильственного переселения не было. 53-60 километров, плюс-минус. Пускай это будет 100 километров. Переселили вас насильственно. Во-первых, все время солдаты не сидели, не оберегали, не смотрели, сидят ли они на своих местах или нет. Они могли спокойно переселиться. Они могли вернуться. Некоторые чеченцы умудрялись не гюрженеки, а гюрсенеки. Не гюрженеки, а гюрсенеки. Правильно вот так будет. Гелдерловой. Точнее, может, я поспешил, не прочитал, неправильно. Так, подожди. Вот эти байки давайте тоже сейчас, подождите. Ладно, сейчас ответим на ваши. Договариваю или не договариваю, мы так ответим обязательно. Солярный знак вечности. Как он называется, не называется, это имя ему не дано. Что он обозначает, смысловое есть нагрузка. Вот, ладно. Можно было спокойно вернуться домой, если бы захотели. Несмотря на то, что чеченцы были в депортации, ночью были в депортации, некоторые люди умудрялись еще до реабилитации, до принятия этого закона, тайно возвращаться домой. А это несколько тысяч километров. 1000, 2, 1,5, 3 тысячи километров, без разницы. Они возвращались из Казахстана домой. Что стоило 50 или 60 километров вернуться всем домой, если кто бы захотел? Ладно, оставим это риторические вопросы. Латипов Абу пишет: ты не договариваешь, дагестанцев тоже хотели переселить. Даниалов остановил это, сказал, что за дагестанцами не было связи с фашистами. Это и у вас история депортации написана у нас и у нас. Ну, во-первых, дагестанцев, если ты говоришь, что не было, среди фашистов были. Не заставляй меня называть фамилии, я думаю, ты прекрасно их сам знаешь. Не то, что были, как раз таки возглавляли вот эти группировки бандитские, как ты называешь, возглавлял Осман Губе, аварец по национальности. Это известная историческая личность, который попал в плен, который во всем обвинил чеченцев. И это все исторические эти документы, они есть. Я не пытаюсь никого ссорить, но раз ты задал этот вопрос, я тебе отвечаю. А что касается того, что Даниалов остановил это и сказал, да, кто такой Даниалов был по сравнению с тем, что там, грубо говоря, если бы Сталин или Берия или его окружение начали бы и захотели бы депортировать дагестанцев. Это нет. Во-первых, почему? Как таковой, таких народов, как Чечня, чеченцы большого, которые занимают стратегическое важное место, а в то время нефтеперерабатывающая вся отрасль была грозненская нефть, и самая чистая нефть была грозненская, и здесь была самая мощная отрасль. Поэтому судить и говорить о том, что да, это было так или иначе, сегодня немножко сложновато. С учетом разговоры о том, что Даниалов обо всем этом узнал и заранее собрал со всего Дагестана на 2 миллиона золота и серебра и высыпал где-то там в середине, в столице Махачкалы, и отправил все эти деньги на поддержку, в помощь войны, Великой Отечественной войны. И из-за этого Сталин, узнав, что они настоящие такие патриоты, не отправил всех дагестанцев в депортацию. Да, я это слышал. Где это заверено? Нету документа, нету официального, как говорится, описания данного случая, то смысла нет. Что касается предательства или предателя народа и все остальное, Осман Губе был, еще раз повторюсь, одним из инициаторов и главных идеологов фашистской Германии на Кавказе был Осман Губе. Был ли он чеченец? Нет. При его допросе, когда он рассказывал, он сказал, что одним из самых больших ярых противников советской власти, кто, догадайтесь сами,
что это в основной силой несут чеченцы. Но даже если это, сегодня специалисты, историки говорят, что всех вместе взятых бандитов не достигало до 300 человек, которые были в горах Чечни. Стоило ли оно того, чтобы из-за 300 или 600, пускай их будет даже 3000 бандитов, стоило ли оно того, чтобы выселять 600, 700, 800 тысяч чеченцев? И ингушей, да? Чеченцев и ингушей. Нет, конечно, не стоило. То есть Осман Губе и его сподвижники помогали и возглавляли эту фашистскую деятельность. Их не трогают. А вот кто за ним ходит, его трогают. Очень странная получается тенденция. Имам Шамиль при сдаче в плен получает почетное звание, пенсию, место проживания и все остальное. Все остальные наибы, которые остались после него, Алибек Хаджизандакский повешен, Байсангур Биноевский повешен, и всех можно многих перечислить, которые не сдались. Первый имам Кавказа Ушурма шейх Мансур повешен. Почему-то, когда вы попадаете в плен, ну вы, я имею в виду, метафорически, или же договариваетесь, подписываете договор, вас всех с почетами сажают, а наших всех, получается, то вешает, то убивает. Очень странная тенденция. Осман Губай возглавляет, весь народ оставляют из-за того, что Даниалов сказал, весь Дагестан оставили. Там с несколькими миллионами человек. А вот Чечню 600-тысячную, да, или Чечено-Ингушетию возьму, да, 750 тысяч или 800 тысяч. А их надо вот всех взять и отправить. Карачаевцев надо всех отправить, балкарцев надо всех отправить. Частично кабардинцев тоже раскулачивали, их до 1500 семей тоже депортировали. Вот про кабардинцев в Министерстве обороны есть четкие документы, где написано, что их депортировали. Если я не ошибаюсь, есть небольшой момент, где говорится еще о кумыках. Но опять же, подтверждения этому я не нашел. Там есть тоже о кумыках немного. Понимаете? И мы потеряли огромное количество людей. Мы потеряли. Мало того, что потеряли, мы вернулись домой. С Чечни еле-еле выбили всех, чтобы ушли к себе домой. Еле-еле. В Чечне судились. В Чечне убивали много сюлей. Дрались за свои дома, потому что они бежали, сразу доносили НКВД, писали в МВД, а чеченцы говорили, уходи из моего дома. Они не уходили. Разве нет? Посмотрите, документы сплошь и рядом. Я от себя ничего не говорю. Они опубликованы в интернет-пространстве. Убил этого, убил того, потому что не освобождал дом предков чеченцев. Это в Чечне. Ладно, с Чечни вышли. Что за пределами? Прошло 80 лет, а Уховский район до сих пор не освобожден. Понимаете? Поэтому нужно это понимать. Нет, я говорю, Заур, возможно, их было 1 миллион. Возможно, их было 1,5 миллиона. Суть не в этом. Суть не в этом. Я говорю конкретно о чем? О том, что если вдруг на официальных документах есть указано все, я говорю по официальным документам. Там написано 650-750 тысяч, вот так приблизительно. Мы говорим об официальных документах, потому что если я скажу 1 миллион, мне скажут, покажи документ. У меня нет этого документа. Поэтому я говорю. Е пишет, почему ты надел ингушский головной убор? Ну, вроде бы на мне не шляпа. На мне национальный головной убор Нохчи народа. Нохчи-куй. Сурум-куй. Я ответил на твой вопрос. Из чего делается этот головной убор? Это каракульча. Я же сказал вам, головной убор, я не в шляпе сижу, а в национальной, как говорится, чеченском головном уборе. Именно Нохчи головной убор. Никакой другой. Так. Надеюсь, ответил. Так, да, 80 лет прошло, ауховские дома не освобождаются, когда вернулись после депортации. Алибек 0645. Башлам, меня видно? Алибек видно. Не знаю, видно, но то, что ты пишешь, я могу прочесть. Вот. Вот так вот. Это головной убор был взят у казаков, и чисто кавказский, это как у Хабиба.
Агент 0678, прости меня, но ты тупой. Извини, от всего сердца я тебя прошу простить меня, но ты реально тупой. У казаков никогда не было такого головного убора. Казаки переняли одежду и головной убор, и об этом есть уйма доказательства, уйма документов, где говорится, что казаки переняли у чеченцев и головной убор, и одежду. У казаков ни черта не было такого. Ты путаешь их, головной убор. Даже сюликуй отличается от чеченского. Сюликуй никогда не превышает 13 сантиметров. Сюликуй меньше или 13, или меньше 13 сантиметров. Все, что больше и выше 13, 14, 15, 16 и 17, 17,5, самый большой головной убор, это исконно чеченский национальный головной убор чеченцев. Поэтому. Заур, я не говорю всех, там есть определенный момент, когда там небольшое количество кумыков переселили, насильственно переселили. Поэтому я говорю. Поэтому насчет твоего не тупи. У Хабиба на голове это совсем другой, и он не является чеченским головным убором. Хотя его относят, это шапка чабана, кажется, или пастуха называется она, иначе. Поэтому, да и с Хабибом тоже все непросто. Походу, как мы знаем, последние доказательства показывают, что Хабиб является представителем чеченского народа. Да, подтверждение это дает ДНК. Итак, на чем мы остановились? Продолжаем дальше. Какие вопросы у нас были? Вроде бы я на вопросы ваши ответил. Если у вас нету, мы можем дальше по литературе пройтись, если вам интересно. И, конечно же, откуда ты взял, что шляпа – это наш головной убор? Хохах, шляп, яц, о. Агент, ну... Я говорю то, что говорят ваши. Это раз. Второе, я говорю то, что... Ну, зайди, посмотри. Начиная от советских времен, на всех свадьбах, на всех тезетах, посмотри, какие головные уборы у вас и какие головные уборы у нас. Ну, так было всегда. Может, это не ваш национальный убор, я не знаю. Ну, мне, по крайней мере, так сказали кто-то из ваших. Но это точно я не могу сказать. Можно сказать, что это войнавский головной убор, как некоторые говорят. Но поскольку я это дело не сильно признаю, весь этот войнахизм Яковлева, для меня это мой народ испокон веков носит эту шапку. Делает эти шапки, носит эти шапки. Это исконно чеченский головной убор. Сумку. Что там у вас на родине и как его называют, и что у вас делают, мне абсолютно наплевать. Честно сказать, я не вмешиваюсь в ваши дела. Все. Так, Нохчиламру, давайте оставим. Мне не нужно. Вообще, эта тема насчет шляпы, это было, конечно же, был сарказм, поскольку там со мной пошутили, и также я ответил. И почему-то вы это подхватили, и пошло-поехало. И да, мне на самом деле сказали, что когда они обсуждали, зачем вы носите чеченские шапки, есть, посмотрите, в ингушских пабликах идет это обсуждение, с каких это пор мы начали носить чисто чеченские шапки, не носите эти шапки, у нас другой головной убор, мы всегда носили шляпы и так далее и тому подобное, или курхарсы, или все остальное. Посмотрите, это на ваших пабликах ингушских есть. Мне, честно сказать, дела нету. Со мной пошутили, я ответил шуткой обратно. Какой привет, такой ответ. В чем вы видите проблему? Я вам говорю, это чисто национальный головной убор. Если у вас какие-то проблемы, шуруйте по ландусу домой. Никто вас здесь насильно не держит. Не нужно мне здесь умничать. Вот. Никто вас насильно здесь не держит. Это не ваш головной убор, это шапка, над которой есть только один Всевышний Аллах. Это исконно Нохчикуй. Все. Башлам, ингушский головной убор – это кепка аэропорт. Не знаю. Хасан Бакаев же был экстремистом в России или нет? Нет, он не был экстремистом. Он был достойным сыном чеченского народа. Он был историком с большой буквы, настоящим патриотом. С чего вдруг? Покажи мне хоть один документ, где указывается, что Хасан Бакаев является экстремистом.
у тебя или перегрелся, может. Ты вмешиваешься в наши дела, Какие ваши дела, агент? Но для начала ты имей мужество написать свое имя. Я не знаю даже, как тебя назвать. Потом ваши чушпеки некоторые, нарнийские, начинают мне говорить. Мне начинают говорить о том, что вот ты ответил на Мунядин, это на самом деле не Галгай, это переодевшийся Хири или Жукти или все остальное. Поэтому абсолютно ваши разговоры мне, честно сказать, как-то параллельны. Для начала напиши свое имя. Хочешь поговорить об истории, что я вру или наговариваю? Вот здесь на камере есть с плюсиком. Нажми, отправь, показывая свое лицо, назвав свое имя. Скажи, вот здесь, Башлам, ты врешь или наговариваешь. И я тебе полностью отвечу на твой вопрос. И не буду оскорблять ни ты, ни я тебя, и ни ты меня. Да, обалдуй марши. Башлам, кстати, масер маныш обалдуй, лайн халомели, язел юкш рахаба, даста мукшал иман, ислам, ихсан лой. Так, кто так говорит? Где ты видел, что мы так говорили? Что говорили? Ладно, проехали. Израиль Абдул Башлам прав. Ингуши это говорили и утверждают, что шляпа их ингушская шапка. Я вам говорю, я лично написал, является ли головным убором в ваших пабликах, так и мне написали. Но, опять же, я не утверждаю, никакого документа по этому вопросу не видел. Со мной пошутили, что это ингушская шапка, я сказал, это не ингушская, это чеченская. Ваша шапка, это шляпа, все. Я больше ничего не сказал. Башлам. Улицу Хасана Бакаева нужно назвать Гихи. Ты можешь помочь? Чечен Репаблик. Я по этому вопросу работаю. Надеюсь, что мы донесем до людей, что очень хорошо бы было переименовать именно улицу, где проживает Хасан Бакаев, если она является уже не переименованной, переименовать в честь нашего достойного сына чеченского народа, историка Хасана Бакаева. Башлам, братик, нужен наконец-то... Башлам, братик, неужели наконец-то эфир? Да, эфир. Так, с левых ников зачем писать тут ни имени, ни лица? Я об этом и говорю. Башлам, заблокируй этого набора букв, который говорит про Бакаева. Обязательно. Бедные нардинские шавки, которые сидят под левыми никами, как трусы, и несут ерунду. Йосарш, Башлам. Тут в куларах начались такие гипотезы, что имам Шамиль был имамом Дагестана и Черкесии. Уверяю тебя, пройдет лет 10, это так и сохранить благодаря Гаджику. Но по этому вопросу я сделал пост. В куларах там было написано, или я неправильно прочитал? В кулуарах. Но, уважаемые друзья, нет ни одного документа. Красный горшок, как всегда, у нас любит немножко нагонять тоску. Он куда бы ни пошел, знаете, если поедет завтра в Грузию, он может сказать, что имам Шамиль был имамом Грузии, Дагестана и Грузии. Поедет он в Адыгею, он скажет, он был имамом Адыгеи, Дагестана и Адыгеи. Вот такую вот фигню, лапшу вешать он любит. Ну, это же брат митинговавших, как говорится, он же помогает, он же один из знающих людей. И тех слушает, они имеют столько же вес, сколько этот. Но мы не будем, как говорится, он же потомственный историк, Красный горшок. Доверять этому человеку, это себе не уважать. Потому что есть моменты, где он конкретно занимается клеветой и выдумыванием. Я вам опубликовал 6 или 7 документов, да их еще больше, посмотрите, как написан имам Шамиль, и на арабских, и на других русских источниках. Имам Чечни и Дагестана. Все. Никакой Черкесии. Это не унижение черкесов. Ну, не был он имамом Чечни и Черкесии. Имамом Черкесии и Чечни был только один человек. Имамом Кавказа был первый имам Кавказа шейх Мансур Ушурма. Других имамов не было. Имамом Черкесии он не был. Какие-то найбы из адыгов, черкесов были с ним. Но
Он не был, он не контролировал полную территорию. Как он может контролировать, когда даже когда пошли на помощь ингушам, грубо говоря, да, крепость Назрань. Битва разошлись ничем, имам Шамиль вернулся. Где находится Назрань, а где находится даже то же самое Пятигорье или Кабарда. Или же тот же самый Моздок. Моздок уже был форпостом царской России на тот период. По крайней мере, я ничего подобного не видел, чтобы он там завоевал, пришел и так далее. Да, есть документы, где говорится, что Ташохаджи распространял вплоть до адыгов ислам. Это есть, но что он был имамом Черкесии, Черкесия огромное пространство занимала. И само собой, просто-напросто человек, видать, немножко настолько зазвезделся потомственный, что любит гонять балду и всем рассказывать эту ерунду. Достойные адыги, черкесы, кабардинцы прекрасно это будут знать. Или же показывать лишний раз, что якобы на самом деле имам, который был имамом Чечни и Дагестана, хотя, честно вам скажу, многие наши, я знаю, многие писали мне, лучше бы он не был нашим имамом, лучше бы он был бы имамом там Дагестана или Азербайджана или и так далее, или там мы, чеченцы, были бы не против, наверное, как такового, часть чеченцев. Почему те, которые там видят в этом больше негатива, то есть видят в нем только историческую личность, а не как героя национального. Поэтому горшок может болтать, горшок может делать. Народинцы всегда любят трепать языком. Но документы и что говорят книги я вам показал. Кому верить, кому нет, это ваше право и ваше дело. И все. Так, Башлам, очень хорошее качество картинки. Это ты поменял. Нет, это то же самое было. Оставьте Бакаев в покое, Белнахмабит. Рамазоти, абсолютно верно. Далдек Алваль, Хасан Бакаев, сын Унахош, Яхьош, Дюйналдуш. Историк. Вавацак Имхасун. Кем, что бы вы ни говорили, к нему ничего не прилетит. Он перед Всевышним Аллахом. А вы гниды конченые, которые на него наговариваете, подлые гниды, не имеющие ни чести, ни совести, ни мужества. Вы не сделали той мизерной частицы, что он делал истории для своего народа. Сегодня, как подлые трусы под пустыми аватарками, сидите и оскорбляете человека, который в священный месяц Рамадан со всеми своими болезнями из хорошего, достойного тейпа Ношху, из хорошего селения Гихи, из хорошей семьи, достойного сына, национального патриота, патриота своей нации, своего народа, своей родины, который так много сделал, так много написал полезного. Сегодня, как конченые гниды, после его смерти пытаетесь что-то говорить у меня в эфире, еще раз кто-нибудь что-нибудь вякнет в его адрес, вы пойдете в бан. И причем без какого-либо реабилитации. Вы имя его называть недостойны. Извините за выражение, паскуды. В месяц Рамадан Багамар Хадош, несмотря на то, что он был очень болел, с легкими проблемы были. Сахар у него был. И дольше месяц Рамадан Багамар Хадош, Перскин Дина, Валар не стелчен. Дал дехал вали, дал елсмани, охлу хулили. А вы такое говорите, насколько должен быть человек конченый, чтобы такие плохие вещи про него говорить, тот, кто это говорит. Хайдейл да, адрес хаал сахавочи вогару, хосавочи ва, алюбоч хайна гар авола, хосавочи ва, цаюш, хосавочи муохот. Если ты боишься себя в эфире показать, хохуд вагад, нич вагар чухо. Отдам я тебе адрес или не отдам я тебе адрес? Ты, Арду, оставь ради Всевышнего Аллаха, оставьте эти понты. Если у тебя есть какой-то вопрос, который ты хочешь задать, отправляй, показывай свое лицо, назови свое имя, свой тейп, свой род и скажи, в чем я не прав или где я кого оскорбил или задел, чем-либо. Если у тебя есть какое-то достоинство, вот эти пустые понты гонять у меня не нужно, воздух не надо здесь гонять.
Это не место для пантагонов или просто болтовни. Мы здесь говорим об истории. Достойные братья, они достойны. И среди ингушей, и среди Сюли, и Рунки, и Ребертлай. Я конкретно воюю против врунов, лжецов, сказочников и подлецов, которые оскорбляют мой народ. Хочешь узнать о ком? Чуть-чуть подожди, я тебе зачитаю, про кого я говорю. Если ты хочешь поговорить, отправь запрос. Никто тебя не держит. И хватит здесь гонять понты. Достали уже. Холхаз Куй никакого отношения к ингушам не имеет. Башлам, тебе очень идет шапка, кинжал еще нужен. Кинжала у меня нет, но есть достойные. Но да оставьте вы имама Шамиля ради Аллаха, что нам всем делать-то? Динозаврик. Да никому дела нету до него. Я, честно сказать, вопрос задали, ответил. Башлам, не считаешь, что соседи провоцируют свои комплексы на чеченцев, зная, какой репутацией они пользуются среди чеченцев, то чеченцы предатели, оказывается, мы ненадежные, мы любим русских и так далее. Ну, кто говорит об этом? Кто говорит об этом конкретно? Ты можешь мне сказать? Нохчулану. Кто это говорит? Ты посмотри его подноготную, посмотри. Он не то, что предатель. Он в основном и бывает продукт этих русских, царской России, Российской Федерации. То есть они вообще дали и название, и территориальную единицу, и все остальное. И что они могут сказать конкретно? Я не понимаю. Башлам, когда про доклад. Про доклад сейчас я зачитаю. В принципе. Ну что ж, давайте дальше я вам отвечу на вопросы. Коротко введу вас в курс дела, уважаемые друзья. Чтобы было понятно, надеюсь, дальше у кого возникнут вопросы по данному вопросу, я постараюсь ответить. 10-12 октября вы все видели данное видео, этот кусочек мне присылали, где там Сереждин Султыгов, там Исаак Кадзов, если я не ошибаюсь, они где-то в культурном центре ингушском выступают там и так далее, с речью «Мы грузины, братья» и так далее и тому подобное. Альхамдулилля, мы только рады. Налаживайте свои братские отношения, никаких проблем нету, все отлично. Я лично не против. Пускай налаживают свои отношения со всеми, со всем остальным миром. Пускай всех называют братьями, родными братьями, от которых они вот вообще, вот, без них они никак. Еще раз повторюсь, к этому никаких претензий нету. Однако, проходит время, выходит научный доклад. На этой конференции 10-12 октября прошлого года проходит конференция, и есть момент, один из всего доклада. Весь доклад я буду разбирать понемногу, когда дочитаю. Он в 3 версиях, он английский, русский и грузинский. Чтобы было понятно, еще раз говорю, меня не волнуют отношения грузин с ингушами. Взаимосвязи не волнуют, родственные отношения не волнуют. Если друг друга там женились, вышли, это я вообще, у меня на канале этого нет. Вы видели, да? У меня есть взаимоотношения с грузинами, чеченцев и грузинов, это одна тема. Там песни поют, общаются, дружат, это наша тема. А если такая же тема происходит, там, допустим, взаимоотношения и так далее, там, с ингушами, я туда не вмешиваюсь. Но при одном условии. Если даже при общении с грузинами не затрагиваются чеченцы, нохчи. И как вы думаете, смогли ли наши достойные представители на конференции в Грузии 10 и 12 октября обойтись без, конечно же, обойтись без названия
чеченцев. То есть не затронув нашу нацию, не затронув наш народ. Конечно же, нет. По вопросу, пока мы ремарку сделаю, по Даифу мы ответим после этой конференции. На ролик Даифа я тоже отвечу вам. Сделаю небольшие, как говорится, комментарии к данному ролику нашумевшего Даифа и так далее. Итак, документ, который написан точнее, зачитывался и принят на конференции в Грузии. Итак, это только один из пунктов, которые я взял. Один пункт. Вполне возможно, я до конца еще с документом, как говорится, не ознакомился, только бегло, но я его еще осмотрю, и мы его разберем в дальнейших эфирах. Итак, внимание, все слушаем внимательно. Освободилось. Как бы его так. Угу. Всем слышно? Хорошо звук идет? На основании этих данных предполагается, что чеченцы – это ингуши, запятая, ушедшие в поисках лучшей жизни, на равнины и смешавшиеся там с другими степными пришлыми на Кавказ народами. Первое оскорбление. Первое оскорбление. Ушедшие от ингушей, то есть ингуши где живут, и какие у них жизненное пространство, и в каких горах они живут. Там и рядом не стоял ни Итум-Калинский, ни Галанчорский район, который намного красивее. Но мы ушли от ингушей, то есть получается мы ушли или из Джайраха, или там из Таргима, откуда там они. Оттуда, походу, получается, мы ушли. Ушли мы на равнины. И там смешали. Это доклад. Это научная конференция. Это доклад. Это Грузия, Тбилиси, октябрь месяц, 10-12 октября 2024 год. 2024 год. Дальше зачитываем. С пришлыми на Кавказ народами. Этимология так объясняют Дальше слушайте. Этимологи так объясняют самоназвание чеченцев. Как слово «нахче», запятая, состоящий из двух слов ингушского «наха» – чужой, чужое, и «че» – внутреннее живот. То есть выношенное в чужих животах. Второе оскорбление. Второе оскорбление. Я зачитаю вам фамилии людей, которые присутствовали на этой конференции и были ответственны. По крайней мере, здесь они стоят. То есть чеченцы на ингушском языке, они утверждают, раз они подготовили этот доклад и выступали с этим докладом, выношенные в чужих животах. Неха-че. Этот вопрос мы тоже разберем, что же говорит ингушский словарь на самом деле. Но это чуть позже. А сейчас я вам зачитываю официальный документ. Эти люди утверждают, что мы ушли от ингушей. Это в Грузии, Тбилиси, где их не спрашивают о чеченцах. Их спрашивают только, они должны были там свои взаимоотношения с ингушами, с грузинами между собой налаживать, не затрагивая чеченцев. Это не касается, там нету ни одного чеченца, который мог бы дать ответ этим тупорылым, узколобым ученым, которые якобы это накатали, нарнийского происхождения. Они пишут, что мы ушли от ингушей, на равнине смешались с разными народами, степными, нет, не с разными даже, именно степными народами. Это получается нагайцы, калмыки, кумыки, кипчаки, то есть все степные, степняки, кочевые племена.
Ладно, я как-нибудь постараюсь сдержаться. Не хочу переходить на личности, то есть чтобы не оскорбить этот народ. Внутренний живот, то есть выношенные в чужих животах. То бишь, третье оскорбление от алдинду бахца нохчиха. Нахчихам от алдинду. Вот так он пишет, они пишут, я цитирую, прямой цитирую, в скобках написано внутренний живот, то есть выношенные в чужих животах. Кавычки закрываются. Некоторые доморощенные этнографы утверждают, это те войнахиты, которые называют, мы братья, ингуши, чеченцы, мы все братья, всегда должны быть вместе. Более или менее бючбеш. То есть это самые сильные советские ученые, которые это говорили. Посмотрим, что они о них говорят. Некоторые доморощенные этнографы утверждают, что ингуши и чеченцы один народ. В этом случае, слушайте дальше, в этом случае, это оскорбление уже идет этнографов, но ладно, это мы оставим их. В этом случае есть опасность поглощения одним этносом другого, то есть, что чеченцы хотят поглотить другого. Но это не заканчивается. Эта теория содержит латентную энергию, способную вылиться в открытый конфликт. То есть, если мы попытаемся, неважно, что мы не пытаемся, поглотить ингушей, то они начнут воевать бахцу. Если я правильно понял. Открытый конфликт как может быть? Открытый конфликт – это война, кровопролитие, если я правильно понимаю. Это на научной конференции. Я вам зачитываю. Книга есть, документ есть. Не от себя, я вам зачитываю, цитирую. Только небольшие выдержки из этого. Дальше смотрим. И вот очень сильно, как они подводят. Открытый конфликт. Точка. Слушайте дальше. Отрицание русскими существования украинцев как отдельного народа послужило поводом агрессии против Украины. Они поехали в Грузию и утверждают там, что начавшийся конфликт между Россией и Украиной является причиной того последствия, что русские не признают украинцев как народ. Я, честно сказать, большего дебилизма не слышал. Да, там могут спорить какие-то политологи и историки, но основание данного конфликта не является, что Россия не признает украинцев. Она их признала еще в 90-е годы. Как она их не признает? Я не знаю. Причем тут, то есть они говорят, вот то, что было между русскими и украинцами, война, вот часто идущая, может то же самое произойти, я так понимаю, это, они говорят, открытый конфликт, они имеют в виду это. Может послужить то же самое, что чеченцы начнут воевать против ингушей. Более тупого заявления я, конечно, не слышал. С учетом того, что среди ингушей огромное количество, большое количество чеченцев, а также которые себя считают не чеченцами и не ингушами, Уарсхвай, частично кто-то из там, которые проживают в Ингушетии, которые себя называют войнахами Мелхи, которые не будут участвовать в данном конфликте. О каком открытом конфликте между одним и тем же народом, Нохчи, Алла, без разницы, называйте как хотите, может идти речь ради вот таких вот чукигеков. Ладно. Это я еще раз повторюсь. Это небольшая выдержка. Симпозиум, и заканчиваю, я просто не полностью. Я сказал вам, в каждом эфире мы будем понемногу разбирать то, что там наговорили на симпозиум, организованный Ингушским культурным центром город Тбилиси. Прошел 10-12 октября в здании Тбилисского государственного университета. То есть вот эти вся байка, чушь про чеченцев, выношенные в чужих животах, смешанные с степняками, они рассказывают в Государственном университете Грузии, там, где преподаватели, ученые, им рассказывают. Причем данный документ в 3 версиях: английский, русский
и грузинский. Если они даже не понимают на русском, молодежь, более старшее поколение еще знает русский язык, то они могут прочитать в любом случае или на английском, или на грузинской версии. И потом уже грузины скажут, вот ваши так называемые братья, которых вы называете единым народом, сказали, что вы полукровки, выношенные в животах кипчаков. А не этим же кипчакам, нагайцам, калмыкам вы пишете в день депортации или скорбной даты: наши братья нагайцы и калмыки, мы скорбим вместе с вами. Не кажется ли вам это лицемерием? Даже если бы это было бы так, то есть когда чеченцы с ними якобы смешались, это в оскорбительном тоне, а когда вы им пишете признание, вот, мы скорбим с вами, мы братья, мы вас понимаем, не стыдно? Да нет, не стыдно. Таким, как вы, не будет стыдно. Один кусочек по конференции я вам прочел. Вопросы по данной тематике вы можете задать. А сейчас мы начнем. Я вам сказал, это перевода на... Как они... подождите, чтобы не было огульно, еще раз повторю. Нахче, состоящий из двух слов, ингушское наха, чужой, чужое, и че, внутреннее, живот, то есть выношенное в чужих. Зайдем в ингушский словарь. Он у нас тоже есть, благо у нас есть все, как мы люди. Ну, посмотрим, как хорошо же знает. Да, кстати, я обязательно зачитаю вам с документа, кто это сказал и кто был на данной конференции. Так, смотрим. Я не поленился и думаю, проверю-ка я, как же на самом деле написано. Так, захожу в ингушский словарь, смотрю. Так. Заметьте, нахаче написано там. Н-А-Х-Че. Нахаче. Чтобы было понятно. Нахаче. 6 букв. В ингушском словаре. Так, здесь написано. Так. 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 Чужеземка, кеч мягкара калсак. Чужой, чужая. Чужое. Чужой, чужая, чужое. Н-А, мягкий знак, Х-А. Няха. Н-А, мягкий знак, Х-А. Няха. Не наха, а няха. Написано. Не вещи, не хумнаш, письмо не тихот под именем неха, церга, не края. То есть уже первое не совпадает. Наха и няха. Разные души. Как там написано, там должно быть четко было написано, если это так. Ладно, это оставляем. Дальше смотрим. Что же дальше написано? Что же обозначает? Живость. Ж. Кадай сетем боцош хилар. Живот. Мужское. Че. Чик. Чурш. Лежать на бертала алла, надорвать и так далее. Че. Чик. Чик. Чуреш. Обозначает на ингушском, они говорят. Это этимологический словарь. Смотрим дальше. Как же пишется, я специально проверил, как же пишется на ингушском языке чеченцы, чеченка,
мужского и женского рода. Няхачи или нехчи, как некоторые пытаются, или нохчелг, или кюпчелг. Смотрим на ингушско-русский словарь. Написано чеченец, мужчина, нохчо. Все. Чеченка, женская, нохчо. Калцак в скобках. Чеченская, чеченское, нохчи. Ингушский словарь. Чеченцы множественный. Нохчи. Никакой, ни няхчи, ни нехчи и так далее и тому подобное. Ничего подобного в ингушском словаре, в котором написали грамотные, образованные люди, нет. Но Султыгов, Сереждин и как его этот доморощенный ученый Хамзат Косто, кажется, они в этом докладе, или присутствующие, по крайней мере, не знаю, кто подготовил доклад, но они ответственные, там описаны, они это русско-ингушский словарь, Эрси Галга словарь. Вот, официальный документ написал И.А. Оздоев, редакция Оздоева, Куртиев, Эрси, Москва, Эрси Мо, 1980 год, 40 тысяч душ, 40 тысяч. Смотрим дальше. Я вам название книги показал, вы можете посмотреть и книгу саму, там никаких проблем нету. И это еще не все. Смотрим дальше. Что же дальше? Так. Жван, так. Так, жбан, каба, жва. Что же обозначает, я уже разделил слово само нох, что обозначает на ингушском языке. Нох, жевать, ингушский. Запомните, я про ингушский словарь говорю. Нох, жевать, вайок, нохдака. У нас тоже обозначает оно жевать. Жевать. Окая зинду. Сираз ауша. Ну и так далее и тому подобное. Дальше смотрим. Нох Бога. Нохдакар. Жевать Бога. Ну, на самом деле, на ингушском языке. Если бы те, кто делал доклад, сделал бы правильный доклад, это получилось бы достоверный перевод этого слова на ингушский, если они делят его на самом деле, пытаются раздробить и оскорбить нас, они должны были правильно сказать так. Смотрим дальше. Отважный Майрет Дюнала, Долу Воин, Майрет Эмло и так далее. Смотрим Нох. Что обозначает? Плуг на ингушском языке. То есть саха, плуг. Вторая версия слова нох. Нох. Дальше смотрим, что же еще обозначает нох на ингушском языке. Нох дакна сираз аушна. Жевать жвачку, это уже в другом месте. Переживать. Пережевывать написано. Нох дакна. Смотрим дальше. Нефтяник, сила, нефтхо. По-чеченски нохчеша. Почетный, почетная. Нохчешха. Нохчешха. По-чеченски наречие. Здесь написано почечный, почечная, почечное. Это на ингушском словаре. Что еще обозначает? Нох. Сохнуть. Женское. Бах, соха. Нох, саха. Это я тоже говорил вам. Смотрим, что же обозначает живот на ингушском языке. Официальный сайт Dosh.org ингушский говорит, что на ингушском языке чужое няха, Н-А-Э, Н-А мягкий знак, Х-А, няха, чужой посторонний. Слушайте, чужой няха, а чужой посторонний хира. Это этимологический словарь ингушского языка. Живот. Как же на ингушском языке живот? Это сказал Чи в докладе. На самом деле гиг. Живот гиг. Выношенный в чужом животе, как вы говорите, получилось бы няхагига.
но мы не относимся никаким няхагигам. Мы, как вы в своем же словаре четко отмечаете, являемся нохчи. И только оскорбляющий человек называет чеченцев нохчальги, кюпчальги, хотя кюпчи мы все знаем прекрасно, кто это написал. Вот весь этимологический словарь ингушского языка. И кроме одного случая в одном месте, чи одно обозначает внутренности, чоку, одно только подтверждение. Остальное, то, что написали в научном докладе, абсолютно не является достоверным. Итак, под этим научным докладом записаны люди. Я хочу, чтобы было понятно. Зачитаем их. Страна должна знать своих героев. Они организационный тейм написано. Сираждин Султыгов, Марьям Бехичвили, если я правильно прочитал, Безешвили или Бехишвили, Хамзат Костой, Хвисто Мамишвили, Кетиван Кухоташвили. Вот люди, которые задействованы в данной работе. Ну, грузины, я думаю, это те люди, которые перевели на грузинский и английский язык. А вот что касается русской версии, я думаю, наших героев вы должны помнить. Это лишь одна часть. Сам доклад состоит, если я не ошибаюсь, 380 или 334 страницы, кажется. Сейчас. Не хочу врать. Хочу сразу, чтобы было честно. Должда архивный документ. Должда. Минуточку. Не надо спорить. Сейчас скажу. Точное количество. Так. Так. Ничего. Дайте мне минуточку. Ага. Так. Свободило. Сажим. Загрузиться. Дайте еще. Загрузится сейчас. 346 страниц. 346 страниц. Материалы, написано там, ну, как называется, симпозиум и так далее и тому подобное, я вам зачитал. Остальное можно ознакомиться. Теперь, если у вас есть вопросы, я обязательно на них отвечу. Подождите. Кажется, кто-то... О! Али! Наш брат Али Н. задонатил и поддержал наш канал. Али, огромная благодарность всем, кто не забывает поддерживать наш канал. Отправляет поддержку через Donation или Donation Alerts и помогает нашему каналу развиваться и вести свою работу. Если она вам нравится, чем больше вы поддерживаете, чем больше мы на это уделяем время, работаем над этим, развитие будет больше, чем больше вы помогаете нашей работе. Так вот, все. Али, ДРС Хил Будисник, язычка Суду улетел, да, Саудуэн. Так, дальше. Так мечтают, чтобы он был имамом черкесов, хотят и их прописать. Имам Шамиль Дагестана. На сегодня вы форпост, форпост России. Да не плачь ты, кто форпост, мы знаем уже, не переживай. Мы форпост, вы форпост. Вы не сильно переживали, когда были форпостом. Из Адыгов был один наибом нашего государства, имамата, но черкесы не входили в имаматы. Это я знаю. Слушай, ты про Бакаева пишешь, ты таким образом строишься подвести. Так, про Бакаева я сказал. Бакаев Хасан Аллах Гячтуэлцун, представитель нашего народа, ученый, историк номер 1 на континенте. Вюзенг Антуонах. Я вызываю любого, кто что-то хочет сказать в его адрес. Так, черту хавати, ваша гунде, так и так далее, тому подобное. Так, прошу прощения. Так, слушайте, я ваши все комментарии сейчас зачитывать не смогу.
Начнем с последнего. Если у вас есть вопросы, задавайте по вопросам. Да! Да. Старая подзапнутая перхоть, рожден. Так. А вы не хотите это, и вы не хотите признать это. Что признать? Не только привлечь по шариату. На Хамзат Костой и Ахамерз Косто. Чеченцы это гелы, галгай, которые смешались с тюрками. Не, про этот вопрос, если у вас есть у кого-то какие-то вопросы по данной конференции, которая прошла, которые очередной раз не начали, а оскорбляли чеченский народ, пытаясь заигрывать с грузинами и так далее и тому подобное, я думаю, это вам ничего не стоит прочитать этот документ, он есть в открытом доступе, можете посмотреть. Я довел до вас информацию, чем люди занимаются, какую работу они строят против нас и как оскорбляют. Ты знал, что на осетинской ингуш будет махалон? Не мой халхон налог. Не знаю, махалон я знал, что они макалдонцами называют. Знаю. Башлам, надо собрать делегацию историков и их оскорбить и вызвать на диспут. Историков. Я думаю, что надо вызвать эти вещи. Уже 6 лет прошло, уже сколько мы говорим об этом. Дела суно хьетш из кинчки язда их на солтбо был асвен. Но вот такое вот написали в Грузии и распространили в 3 версиях. Башлам, а разве так не легче? Ведь сюлишь наоборот, прикрываясь исламом и братством, и скрыть делает все лучше, вот открыто. Ты имеешь в виду, прикрываясь, делает то же самое? Ни то, ни другое не является лучшим. Нохчу. Ни то, ни другое не является. С учетом того, что если ты мусульманин, то тебе не пристало такие вещи делать. Ассаламу алейкум, Башлам. Слышал от алейкум ассалам. Слышал от одного блогера, что у чеченцев было рабство. Сослался он, по-моему, на бирже. Правда ли это? Рабства не было. Тейп. Не тейп. Он так и назывался. Лей-тейп. Это было при набегах, которые брали в рабство, но через определенное время его отпускали. А рабства не было. Как и не было феодализма, в принципе, и рабства не было. Ты цыган для смешанный со всем миром. Ладно, понятно, это вообще не по теме. Брат, я выписал 358 слов на осетинском и на чеченском, которые сильно похожи и пишутся одинаково, смысл один. Может быть, потому что есть ученые, которые говорят, что особенно дигорцы и с этой области Дигории и некоторые дувалы даже переняли очень много у чеченцев. Башлам, расскажи про чартальцев. Про чартальцев я уже рассказал. Чартой – это исконно большой чеченский тейп, достойный чеченский тейп. Про него написано в некоторых старых книгах. Если я не ошибаюсь, это Картлис Ховреба вроде бы написано. Или у Леонтия Мравели. Чтобы Дипутов, что они вместе, объединившись с зурзуками, воевали против одного из царей Грузии. В битве в одной версии написано было, что они выиграли, в другой версии, что они проиграли. Так получилось, что они вместе с остальными ночи ушли на земли дзурзуков и остались здесь. Гора Чартли и селение гора чартлинцев, чартоевцев и селение Чартли осталось и находится сегодня в Грузии. То есть родные их земли остались завоеванными, остались в Грузии. Ничего удивительного нет. У нас есть некоторые соседние регионы, в которых точно так же остались эти места. Но, несмотря на это, чартои внесли огромный вклад в
становления чеченского народа, возрождения чеченского народа. К ним приписывают некоторые селения, которые возвели вдоль реки Сунжа. Ныне она называется Петропавловка, Чуртоги. Вот точно так же и Гудермес и некоторые другие села, что являются одними из основателей. Я не буду приписывать конкретно к ним, но совместно с кем-то, с другими тейпами. То есть вот про Чортой можно сказать. Тейп не маленький, большой, в основном J2, вроде бы были J1. Они чистокровные нохчи, имеют нохчмахкоевский диалект. Количество, насколько я знаю, последние, которые я видел цифру, это было 57 тысяч. 57, но это данные за 2015 год. Не знаю, сколько после этого чертоевцев там добавилось. Прошло 10 лет. Вот. Коротко, если сказать о Чорто. Ну да, был наиб Эски Чорто, который был наибом имама Шамиля. И вот эти сказки, байки о том, что якобы Чорто имеет еврейские корни, это являются лишь только сплетни и наговор на достойный чисто чеченский тейп Чорто. Не имеет никакого отношения к реальности. И почему это говорили, я тоже рассказывал в своих эфирах, потому что есть такие предания в фольклоре, в чеченском фольклоре, что чортоевцы всегда являлись миссионерами, то есть занимались маслаатом. Где бы ни происходила какая-либо кровная месть, ну, чтобы не воевали, чтобы не дрались, всегда посредником были чортоевцами. И их считали, что они меньше всего хотят воевать, больше хотят там помирить и так далее и тому подобное. И якобы из-за этого, за то, что они не хотят воевать, за то, что они не хотят драться и так далее и тому подобное, их назвали евреями. То есть евреи всегда избегают всех острых углов, всегда находят выгодную ситуацию и так далее. Вот из-за повадков якобы они являются евреями. Это, конечно же, ерунда, чистейшая сказка, бравада. Чортой участвовали в боевых действиях, причем очень хорошо участвовали. Одним из сильнейших наибов Веденского района был Эский Чорто. Поэтому, что еще вам сказать, что вам еще рассказать, что это не является. Опять же, я говорю, вот эти сплетни, разговоры, которые между собой рассказывают, и, к сожалению, некоторые тейпы, когда про себя слышат такое, иногда бывает такое, я не знаю почему или под каким давлением, они начинают верить сами. И когда ты им говоришь, шумжик ты, да, вам евреи здоровы, вот такие вещи есть, которые говорят. Но были такие люди, которые, допустим, из тейпа Туркой, есть и чеченский тейп Турку, которые утверждали, говорили, им настолько уже достали, им говорили, вы турки, хотя на самом деле они и понятия не имеют, что в чеченском языке нету такого слова, как турки. Есть хункрвай и есть хункрмуак. То есть это обозначает Турция и турецкий там, турки и Турция. А турки, тейп, они на самом деле те же самые ответвления, или гар, или некой Туркел Ошурметик, они чистокровный нашхвай. И это показало, когда появился наконец-то ДНК-проект, чеченский ДНК-проект, он показал, что они чистокровные чеченцы и не имеют никакого отношения ни к каким туркам и этим сказкам. Как и обломались многие наши ингуши, которые начали там рассказывать, что вот у вас эрсиноевцы это являются эрси, типа они русские, варандоевцы они от Воронцова, гуной они от терских казаков, и тут они тоже ложанулись. В основном на 99,9% они сели в собственную лужу. Не варандоевцы, которые являются L3, не гуноевцы, которые являются J2 и J1, не тем более эрсиноевцы, которые являются J2, насколько я знаю. Вроде бы там были, кто-то говорил, что есть J1, но не суть. Ни один из них не относится к русским. И это показал чеченский ДНК-проект. Поэтому ваши вот эти сказки, выдумки норнийцев, которые занимаются целенаправленной деятельностью, чтобы децентрализировать чеченские тейпы, то есть чеченский народ. Поясню вам, что обозначает централизация. То есть централизация чеченского народа или чеченского этноса, когда все тейпы живут в мире и согласии и понимают, что они один народ.
единый, с одним названием, с одной историей, там пускай будет это 9 тухумов, 10 тейпов и так далее и тому подобное. Не суть, но это централизованное, единое государственное и политическое пространство. Ну, как и духовное, нравственное, политическое, культурное, я не буду продолжать, вы понимаете, да? Государственное пространство, которое они живут одним дыханием. Они друг друга поддерживают, и если одному что-нибудь сделать плохое, они все вместе нападают и уничтожают любого врага. Вот что обозначает единый централизованный организм или государство, или этнос. Чтобы не было этого, чтобы ногти не были едины, происходит децентрализация. Каким образом? Они берут определенные чеченские тейпы, желательно, конечно, если они сильные, или приглашают, или где-то на свадьбах, или в каких-нибудь местах, без разницы, начинают там рассказывать якобы. А вы слышали вот такое, у вас есть в народе, говорят, что эрси, вот в прямом смысле, в словаре написано эрси, они обозначают, что русские на самом деле, у вас были во времена имамата Шамиля русские, от них появились эрсиноевцы, и вот пошел русский тейп, вы не чистокровны, вы слышали, вам бы желательно не выдавать замуж и остерегаться вот тейпа эрсной, ну примерно бас. Или тейпа Варандуай, или тейпа Гунуай, или тейпа Эшбатой. Не суть. Они все нечистые, они нечистокровные. Они рассказывают. А вот ты, допустим, ты из какого тейпа? Допустим, ты Мухо. Вот ты чистокровный красавчик. Но ни свою дочь, ни сестру, ни брата, никому не женись, не выдавайте, потому что они нечистые, а вы чистые. Если вы перемешаетесь, у вас будет другая кровь. Приблизительно. Тупой, я чтобы было понятно, разжевываю вам. Вот таким образом вас преподносят, а их унижают. На этом месте может быть другой человек. Или же он сидит, рассказывает про Варандуай, или про Мелхи, или про Эхи. Без разницы. Поясню вам данную ситуацию. Есть прекрасное видео, где старейшина Хашигульгов рассказывает, что Эхи все время воевали с ингушами. И об этом говорится и в документах, что они противостояли друг другу. Примерно. Понимаете? И они противостояли друг другу. Об этом есть документы и так далее и тому подобное. Лам эхи и эхи. И плюс ко всему, на встрече у Нурдина и Айсы Кадзоева, Нурдин ныне покойный, Айса Кадзоев еще живой, Бузуртанов, они всегда обсуждают и оскорбляют Гайрбекова Муслима. Они говорят, что он предатель, инехчино, дa'дел вайлахта, показывает, преподносит, что чеченец Гайрбеков Муслим оставил осетинам пригородный район, он не боролся за него, он его с легкой руки отдал, и они подтверждают, и есть эти видеоролики, вы все видели. В данном вопросе Гайрбеков Муслим, а то бишь его тейп, его весь род являются чеченцами. Запомните этот факт. Но когда вопрос исторически затрагивается и начинают говорить об акинцах, потомках Акмирза или Воккала и так далее, они говорят, Акай, это те же самые ингуши. Они наши, они ингуши, но они очеченились. Во-первых, как они могут быть ингушами? Когда ваш же Нурдин Кадзоев, Айса Кадзоев, Бузуртанов называют Гайрбекова Муслима, чеченца, предателя, который отдал ингушские земли. Гайрбеков Муслим, тупорылым бараном, тем, кто не знает, я хочу сказать вообще. Гайрбеков Муслим является достойным сыном Нохчи народа. Да, он Нохчи, но он из тейпа Лам-Экки. У них родовая башня до сих пор сохранилась. Но вы, не зная вот эту глубину, с одной стороны, акинцы у вас чеченцы, якобы вас предали, чтобы обвинить акинцев в предательстве, то, что отдали. А в другом случае они ваш народ. Вы определитесь, они наши или ваши, но аж бичвол в любом случае. Эхкем требует муха, акай трабу. Ирует трабу, мелкий трабу, мы от них не отказываемся. И вот таким образом происходит децентрализация. Наговорить на один закину на всякий случай. Продолжайте. Чтобы какие-нибудь чеченцы, у некоторых это очень сильно получилось, чтобы некоторые чеченцы сказали, ахкаем сюли бар серс инбар. Оттуда ауховцы, услышав это, обижаются и говорят, ола, что мы больше сюли ненавидим, они наши дома не вернули и так далее и тому подобное. Они обижаются, и часть ауха автоматически отпадает. Это 200 тысяч. Это 47 как минимум чеченских тейпов. Исконно, чисто чеченских тейпов, которые проживают
Аухи, 200 тысяч человек. От нас отделяет кусок. Это называется децентрализация. Потом занимается сепаратизмом. Почему эти тейпы начинают говорить, что они чистые, эти в Чечне вообще политические взгляды начинают обсуждать, мы такие, вы такие, и происходит разлад в обществе, народ распадается. И когда с одной стороны откололи ауховцев, с панкийцы откололи кистинцев, с Иордании откололи потомков мухаджиров, с Ингушетии откололи остхоевцев, терлоевцев, акинцев, примерно я говорю, да? Тогда начинается, люди кусками нас разбивают и начинают или кого-то проплачивать, или начинают уничтожать. И когда уничтожают вот эти куски, большая часть молчит. Почему? Когда-то вы нас и оскорбили, что уничтожается этот кусок, забирается их земли, их земли, их земли, их земли, и в конце концов загоняют какой-то маленький коробочек и уже добивают оставшийся большой там тухом или тайпы, которые можно. Вот так это происходит, децентрализация. Так действуют геополитические, стратегические планы вообще на будущее, когда нужно раздробить страну, разделить ее на большие районы, это отдать венграм, ну, примерно я говорю, это отдать этим, отдать этим, а потом оставших чеченцев мы добьем, это никаких проблем нет, потому что они не вместе, они не едины, у них нету централизованной власти, у них нету централизованной идеи, у них нету истории, тогда можно уничтожать, тогда можно разбить и все, что угодно сделать. Вот такой тактики придерживаются в основном враги. Вот это и называется децентрализация. Это называется внутренний сепаратизм. Это называется, вот когда хочешь разбить и разделить свой собственный народ, раздербанить его, и вот так кусками. Происходило ли у нас это? Да, это происходило со времен царской России. Вот. Сейчас более или менее централизованно, и благодаря многим блогерам, которые сегодня пытаются и говорят, мы абстрагируемся от политики. Для нас, что в Европе проживает нохчи, что в России, в Иордании, везде, мы все одни нохчи, мы один народ, у нас одни тейпы, одни горы, одна культура. Вот это, как говорится, является нашей главной целью, чтобы мы были едины и неразделимы. Вот такая вот ситуация. И все-таки, наконец-то, у нас побеждает YouTube. В YouTube задонатил один из наших. И тут закину на всякий случай, продолжайте эфир. Брат Заур, я так понимаю, Заур дал Сейдуэл, Биноевский волк, поддержал нас уже второй раз. Заур дал Сейдуэл, Болдиснак, Эзашка Сауду улетел. Вот такая вот ситуация, уважаемые мои братья и сестры, чтобы вам было понятно, о чем речь и как происходит это все. Можно более подробно это рассмотреть. И какая зависть может быть к тем, никто не хочет, сделал вклад в Кавказе и были... Да, в принципе, да. Башлам, а ты знаешь, почему Тейп Шоной называют евреями? Знаю. Но и Шона не имеет никакого отношения к евреям вообще. Такой гаплогруппы у евреев никогда не было. Поэтому Шоной как раз таки очень древний, очень зря вы трогаете и Шоной, и Гуардлой, они являются чистокровными аланами. И почему я говорю не без основания? Шона являются одними из тех, которые были найдены кости захоронения раннего аланского периода, чистокровными предками Шоной, Вардлой, Энгной или Эшбатой, Дышни и всех гаплогруппах, у кого Q1 является непосредственно аланами. Ранее вот то, что есть. Поэтому, что я вам могу сказать? Только дурак и имбецил может назвать Шону евреем. Шона евреем не имеет никакого отношения, но знаю почему. В определенное время, особенно говорится в Кавказской войне, Шоной очень в Ичкеринском сражении погибло огромное количество Беной, Аларой, Шоной, Зандхой. Но Шоной сами по себе небольшой тейп, прям уж такой по сравнению с Беной или Аларой или Зандхой. Они потеряли огромное количество, у них было очень много пустых мест. И вот когда попросили в то время, как мы знаем, по нашим адатам и традициям, когда просили политической помощи, если было свободное место или тейп начинал слабнуть, бывало такое, когда приходили стуби, принимали или не принимали. Вот в этом случае
говорят, что Шоной приняли небольшое количество, тут говорится о небольшом количестве представителей Ломаджикты, горских евреев. Вот после этого, что якобы одни евреи приняли других, выдумали сказку и небылицу. Опять же повторюсь, у горных евреев, насколько я знаю, ДНК совсем другая. То есть даже ни рядом не стоит с Шоной. То есть так не может быть, если у вас общие предки или у вас что-то общее, у вас медицина должна показать, что у вас общий отец. А там нету общего отца, вообще нету. Поэтому вот эти сказки с Шоной, что они евреи, вообще не подтверждаются тоже. Да, видать, кто-то не любил Шоной. У Шоной очень богатая история, без всякого сомнения, один из древнейших тейпов. Некоторые приписывают к ним точно так же и грузинских сван, шуан, суан, оли. Но, опять же, доказательства я не могу доказать. Почему? Потому что все-таки у Шона и гаплогруппа Q, а у сванов, если я не ошибаюсь, в основном G2. И есть ли у них Q, я не знаю. И опять же, это подтверждает о чем? Они могут быть родственны в плане языковом, соседями и так далее и тому подобное. Допустим, Нохчи Тейпы, как Эчбатой, Мунквай и Цеси. По преданиям и у Ахмада Сулейманова, и в кавказских источниках архивных документов указывается, что Мунквай является старшим братом, Эшбатой средним братом, а Цеси является младшим братом. Что они являются родными братьями. Так записано в преданиях. Но вполне возможно, что речь здесь идет не в прямом смысле о братьях родовых. И мои старшее поколение, дяди, они рассказывали, что на самом деле до определенного времени, до начала вот этой второй войны, Мелдл Мулква Шитезия Терченокши Болхабел Шитезия Та Шейтезия Та Санлатталя Чишха Болштабелш Чо Гергамунштер Эл Мулква Штайне Ардуичту Эльшбатвы. Но после Второй войны как-то сейчас более молодое поколение осталось, к сожалению, видать, или не придерживается и так далее. Но в любом случае факт остается фактом, это родство было некровное. Почему? Поясню вам. Насколько я знаю, в основе своей у Эшбата и гаплогруппа Q, как и у Шона, Ардуай, Энгной, вот у них гаплогруппа Q1, если я не ошибаюсь. Точно так же она есть у Дышни, она есть у Цеси, она есть у Мазархуай, ну и так далее. Их, у кого гаплогруппа Q, немало. Одна из больших веток чеченского этноса, который составляет чеченский этнос. Это J1, J2, Q1, L3 и сейчас G2 говорят. Вот на этих 5 столбах стоит чеченская ДНК. Прошу вас, не надо сравнивать с ингушами, потому что, во-первых, ингушей и даже не половина, не треть чеченского народа, их там плюс-минус 300-350 тысяч, если убрать даже чеченцев и уарство, и будет, наверное, может 300 тысяч, может 250, не больше. Один чеченский тейп, чем больше весь народ. Не в обиду, по официальным статистическим данным. Вот эти 500-700 тысяч, это уже совсем другая тема. Вот. Ладно. Салам из Осетии, мир вам. Я тоже заметил, что много одинаковых слов в чеченском, например, вишня, бал, слон, пил, да, ружье, топ. Ну, еще раз повторюсь, у нас Башлам папаха у тебя бомбовая, возлил бой худар дересхил, да, вдруг да. Что касается непосредственно слов, насчет одежды и слов, еще в кандидата исторических наук Хизриев Хаджи Ахмедович, когда мы разговаривали, они сказали, как и казаки, осетины очень много приняли из внешних атрибутов и слов, приняли от местного населения, то есть здесь, которое есть. Они приняли, и здесь ничего такого нету, поскольку у осетинов могут быть наши слова, и здесь, или наши общие слова, так сказать, ничего такого нету. Но в основе своей там речь, он когда рассказывал, он говорил о дегорцах. И вот эти Дударовы, что они нам вообще, как говорится, не чужие. Почему-то некоторые это вопрос, поскольку считается, что Дарьяльским ущельем владели Дударовы, а они считаются потомками, или близко родственными, или потомками Акмерза. Вот. Опять же, так, это есть в книгах, вы можете посмотреть, от меня ничего-то, как говорится, от себя ничего не говорю. Так.
только Лей может лить грязь в народ чеченцев. Так, ой, я много пропустил. Бюстик Хил дал ездил. Ути-пути, вы мои нахчиматьяне. Знаешь, как я делаю с такими шнырями, как ты? Домой. Домой, Нарнеец. Домой, шнурок. Я Шоной из Ножертовского района, мы потомки Чакары. Мы Г2А1. Но вот как раз таки это и подтверждает. У сванов очень много Г2. Может быть, это не безосновательно. Нарнийца больше нет, так что не переживайте. Мы его уже отправили собирать, как говорится. Поэтому... Так, и пока вопросов нету, я ответил на ваши вопросы. По данным вопросам хочу сегодня. Дальше у нас я должен буду вам показывать ну, поскольку сколько у нас прошло время. Ну, плюс-минус у нас прошло 21 мы начали, 22, 23, 2 часа прошло. 2 часа прошло. Ассаламу алейкум, маша Аллаху и башлам тоушканту. Дересхил нахчич инхуая дал сейдваль. Дигорцы это экхи нахчи. Дигорцы родственные. Дигорцы Дударовы, вот они и так далее. Эти фамилии родственные, он сказал, чеченцам. Что у них основания отсюда вышли, он сказал. Башлам шоной, энгной, вайбиц. Не понял я. Ямабиц ба, вайбиц ба, вайбац. Будерц, нохчи будериш. Шоной, вардлой, энгной, мазархой, дишни. Это у всех есть гаплогруппа. Башлам, как можно с тобой встретиться? Мавсигин. Инстаграм, там можем договориться встретиться. А так можешь в любое время сюда позвонить после эфира. Увидишь, один тет-а-тет можем поговорить. Башлам, у осетин, кроме дегорцев, есть валгирцы, алагирцы. Еще такое ощущение, что это выходцы из Валарг. Что думаешь? Ну, блин, я не могу сказать. Это, боюсь, что это может притянуто за уши. Валарга, Хелар, может быть, я не буду отрицать, но без ДНК мы не сможем это сказать. У Ахкой прекрасная ДНК, они достаточно много сдали ДНК. Потомки Ахмерза и Вокала, они известны, тут ничего такого нету. Мы можем сразу по ДНК проекту посмотреть. Вот. Так, друзья. Дайте мне буквально минуту, пока вы общаетесь. 1 минуту мне нужно, как говорится, немножко перевоплотиться. То бишь, мне нужно принести попить себе воды. Мы с тобой в Телеграм говорили по поводу одного старика. Возможно. Дайте мне 1 минуту. Сейчас я вернусь. Так, не уходите. Мочу. Вода. Ох, Так. Мягко убил.
халой зум суай. Абой бога богдой. Ах, бойла бог. То есть не понял вопроса, бисмилля. Не понял вопроса. В чем вопрос? Так, продолжим. Да, вот такой мерч. Подогнали братья из Австрии. Австрийский волк. Здесь у нас все. Дюрк, юрт, аух. Все свое с собой ношу, как говорится. Ногчи берзлай. Так, дальше. Вопрос. Так. Да, насчет Даифа мы обещали до того, как я начну вам показывать литературу. Сегодня вполне возможно, что мы Шоной изначально основались Сванети после войн с вторым царем Саурмагом разрешил Нохчи Муахка. Некоторые сегодняшние Карачай основали город Шрам. У меня нет таких документов и подтверждения тому, что ты пишешь. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Прежде чем такое писать, нужно доказательство. Говорить о том, что мы основали Карачай, мы основали Сванетию и так далее. Должны быть документы. Без документов я такой информацией не владею. Нужно просто-напросто фиксировать и говорить, что может быть гипотетически возможно, не больше. Тогда это еще была земля Нохчи, дальше в Джейрах, в Шуане. Еще раз повторю, Висханов, Дамир, кажется, 001. Без написанной об этом литературы для меня это не является основоположным документом, к сожалению. Это всего лишь рассказ, который мы можем вести и предполагать. А предположение, это, как говорится, всегда предположение мы можем ошибаться. Вот. Не в обиду, конечно, я нисколько не оскорбляю, не подумал даже об этом. Правда, что Энхалой спустились из Зумсоя? Нет, неправда. Энхалой, что спустились из Зумсоя? Талархуд, не слышал такого, честно сказать. Энхалой, Зумсой являются чистокровными Нохчи и те, и другие. Это не такое большие тейпы, но боюсь, что вот этой информации о том, что они спустились из Зумсоя, у меня нету. По крайней мере, я не видел нигде. Но у нас очень много легенд, мифов, а подтверждения об этом нету. Допустим, сейчас давай посмотрим. Минуту дай мне. Смотри. Так, супер дело. Сейчас дай мне минуточку буквально. Так. Так. Сейчас. Минуточку дайте мне. Угу. Сейчас. Эки. Чтобы было не на словах. Зумса. Чинхуай Зумса. Так. Давайте так. Хахатаран Сунхан Дагдайт. Сейчас у меня уже немножко зрение подводит.
свет очень тусклый, он магар башка стахатсон. Ешь дауладу ханерю. Я боюсь, что и так мы оставшихся растеряем. У нас еще до конца есть один важный момент, который я вам должен показать. И сейчас бы я хотел пробежаться. Быть чарталинцем, чарто или битро из ялха. Нет. Чарто, чартой, это чисто Ассаламу чартой алейкум, тайп. Башлан. Бил той, битро, А инди той, какое ялфа, отношение это имеют к отдельно. Нахчи, Ялфа, имеет ли? чарто. Можно ли инди, Никакого которые другого живут в отношения не Чечне, имеет, кроме назвать как и те, и Нахчи? другие являются Дишни достойными Азамат чечен. говорил, что инди это Нахчи, что Как якобы будто бы там у ДНК них об между этом ними говорит. там деление, дробление. Достоверно Я хочу знаю, пояснить. что Я не некоторые указывал, инди что у них также есть были дробление, высланы в деление, Казахстан. понимаете? Что думаешь Я об этом? конкретно указывал, что, к сожалению, некоторые большие тейпы там выбирают гары некой и идут по их названию. И ни больше, ни меньше. А так мы все один ночью борт был, там был, Цуантрой, Хазнесан, борт был, ну, что говорить о Цуантрой? Так неинтересно про них говорить, потому что это один из самых больших тейпов. Имеется в виду больших тейп Нищука. Плюс Швайк Мунацинтароевский, сколько Цуантрой достойных, которые показали себя с лучшей стороны для этого народа. Поэтому, как и во всех других тейпах, есть и хорошие, и плохие, но большой тейп имеет больше возможностей, и физически, и финансовой, допустим. Поэтому ничего плохого сказать не могу. Вот единственный момент, что они там цагар, кастин, ну, для меня это, если бы они все были бы вместе одним тейпом Цуантрай, это было бы, это в моем понимании, как историка, который видит общую картину, для меня это важно. Допустим, если иш гардала я не кайдала, так и нужно говорить гарри не кайду хош, но не больше. И гарри не кайду аллаха, такка зум свой тейпа докхльша, хоша шабиш хошка, че бырт мялхулу, тикдуи цханта и панхож гона осталдар техватан кыде халита дикдолдер. И в моем понимании общей картине нашего тейповой системы, общей истории ночи народа вот так выгодно. Но это мое понимание. У вас могут быть свои какие-то внутренние разборки, какие-то недопонимания по селам, по тейпам, по дакуай и так далее. Там начинаются большие разборки. Я не хочу в это влазить, честно сказать. Ламби юкши, керти юкши, шиваши, шимяхчи, шидуатагари, вожи. Я эти вещи не люблю. В моем мне важно, что шайдер санохчи душа, войнохчи от внешнего врага. Внутри это старшие должны разрегулировать, и как всегда это было должно быть. А вот что касается по поводу внутреннего разбора, для меня это немножко сложно. Соборди, комментарии, транзакции. Ассаламу алейкум, башлам, алейкум салам. Алейкум, башлам. Анди, какое отношение имеет к Нохчи? Имеет ли, можно ли Анди, которые живут в Чечне, назвать Нохчи? Да, можно. Дышни Азамат говорил про Анди, что это Нохчи. Я не могу сказать, что якобы ДНК об этом говорит. Достоверно знаю, что некоторые Анди также были высланы в Казахстан. Еще раз скажу, по поводу Анди, я об этом говорил, не знаю, с Азаматом я не согласен, или согласен, как что он сказал, я не буду вмешиваться. По поводу Анди, среди них есть определенные тейпы, которые сдали ДНК, показали чисто чеченский ДНК. И хочу вам подсказать, что есть книги у нас и документы, где говорится, что определенное количество даже шатоевцев во время эпидемии чумы, когда переселялись с запада на восток, что остались среди андийцев, потеряв родителей, многие дети были отвезены там и поселились в этой местности, то есть друг другу помогали в данный период. Андийцы это не как сегодня, понимаете, там их не 500 000, но это небольшие селения, которые жили с нами на смежной территории, на общей территории. Вот. Есть анди, которые являются, вот дети, которые отсюда о них приняли, остались с семьями и так далее, которые переняли просто название анди. Они являются исконно нохчи. Это можно узнать только по ДНК. Если ДНК дадут все анди, и у них должно показать ДНК чеченские, кто относится к чеченским, кто относится к отдельному народу, а там есть некоторые, которые относят себя к Сюли, Шайхой,
аварцам, есть и, наверное, такие. Поэтому, да, конечно, те анды, которые живут в Чечне, они более близки к чеченцам, и вполне возможно, что они утеряли свое чеченское название чеченского тэпа. Но, еще раз повторюсь, я не говорил и не буду говорить, что все анды являются чеченцами. Это неправда. Поскольку я знаю и я видел документы, в котором четко указывается, что анды это отдельный народ, не чеченцы. Язык у них не чеченский, ДНК у них не чеченская, одежда у них не чеченская, культура у них не чеченская. Поэтому, да, хорошие соседи и так далее и тому подобное, но не чеченцы. Но есть те, которые среди них основались, которые переняли их язык, культуру, имеется в виду тот, кто проживает. А они, когда сдаешь ДНК, пройдет 100 лет, 200 лет, ДНК не обманешь. И им нужно, или хочешь, не хочешь, они должны понимать, что они просто переняли название тейпа Анды и все. Мы их называем тейпом, потому что на нашей территории они не имеют народности, национальности. Здесь они спускаются на уровень обычного чеченского тейпа. В Чечне не может быть иначе, так, по крайней мере, было раньше. Сейчас уже немножко другая. Новая карта наверху. Новая карта вверху. Не поняла я, конечно. Новая карта, не поняла. Вот так вот. Вот насчет андийцев я сказал, да, они были депортированы, да, есть те, которые с нами ушли, они уехали, они вернулись вместе с нами. И вот почему-то в основе своей, те, когда они сдают ДНК, у них показывают то же самое чеченское ДНК. Вот именно у наших андей чеченских. Я нисколько не притягиваю, я не любитель этой темы притягивать чужое. Но есть и анди, которые конкретно хвастаются и говорят, что они были всегда противниками, представляются мачо-менами, там, крутыми, там, мы сказали это, мы чеченцам никогда не пропускали. Ну, такие надутые немножко балабольчики, болванчики, как говорится. Какое сопротивление могут сделать? Ну, честно сказать, не в обиду будет никому. Вот. Люди, которые такие вещи говорят, какое сопротивление 10-20 тысячный, даже пускай субэтнос или этнос, может сделать сопротивление чеченцам, которые всегда воевали против с одной из самых сильнейших держав мира, будь то Российская империя, царских времен или в новейшей истории Российская Федерация. Какое сопротивление, если бы вдруг чеченцы бы захотели бы или что-либо. Ну, не кажется ли вам, что вы немножко просто перед телевидением или... Я говорю про ролик, который там стоит в ПЯС тоже разговаривают. Мне сказал один чеченец, я там ему сказал, покажи одно место, когда вы прошли через андийцев с войной и так далее. Ну, такие вещи не надо делать. Это немножко, конечно, смешно, оскорбительно, но это курам насмех. Андийцы хорошие соседи, добросовестные люди, там, вирды, едино зикры, там и так далее, друг другу помогали, когда могли. Хорошие люди есть среди всех, и плохие есть среди всех. Вот так. А чеченцы, андийцы, да, есть. Так, сейчас посмотрим, что этот нардиец говорит. Ассаламу алейкум, алейкум, ассалам башлам. С большой буквы пишет имя, если что. Если ты не знаешь, пиши и без ошибок. У меня один вопрос по поводу гелы, упомянутый в первом веке ингуши, ну, это понятно, уже нардиец пишет этот текст, это 1000000%, потому что ингуши ни в каком контексте здесь не идет с большой буквы, считают, что они гелы, и что многие историки указывают на них. Нет, конечно, никакие в первом веке ингушей не существовало, не было в природе ингушей. Могу тебе пояснить, почему. Просто я даже не хочу говорить о гелах, чтобы ты понимал. Первый ингуш по ингушскому ДНК-проекту, который выставили сами это, если тебе нужен документ, я отправлю, появился в XI веке. Первых 2 ингуша. Это говорит ваш ингушский ДНК-проект, что первые ингуши и 2 ингуша появились в XI веке. Как вы за 1000 лет вперед можете быть гелами, если вы всего лишь появились в XI веке? Вопрос закрыт и дальше не обсуждается. Никакие гелы, никакие гулливеры, амстердамцы не могут быть просто-напросто. Я ответил на ингушский ДНК-проект. Зайди и спроси.
Первые ингуши появились в X-XI веке. Они указывают это. Потом они удалили быстро этот пост. Первый ингуш или два ингуша появились в XI-X веке. То есть ни в IX, ни в VIII, ни в VII, VI, V, IV, III, I веке их не могло быть физически, не было. Потому что генетика говорит, что не существовало. 2000 лет тому назад не было. Йок. Как говорят. Поэтому я нисколько не хочу никого оскорбить, но этот документ есть, вы можете посмотреть. Я его не знал, что он есть или нет. Но по этому документу это так. Что касается вообще, если бы не было бы гипотетически этого ДНК, да, ДНК проекта, хорошо его нету. Считаю ли я гелов? Нет, не считаю, опять же. Я считаю, что это притянуто. Как и амазонки, как и троглодиты, как и кто там еще? Гаргареи и все остальное, которые были в Кавказской Албании. Очень сложно сказать, что они эти или эти. Даже калканцами я не могу назвать. Не уверен в том, что калканцы являются те же самыми ингушами. Почему? Потому что нет документа. Оригинала документа нет, где говорится, что это они. Нет такого документа. В природе нету. Кроме как просто где-то кто-то сказал. Как любит говорить магистр исторических наук Албагачиев Мухаммад и Доскиева Марьям в своей научной работе, куратор Доскиева Марьям, как они сказали, мы не видели оригинал документа, и мы сомневаемся, что в XIII веке область чеченской церкви Нахчита существовал. Это, наверное, где-то Нухба, который там, в Азербайджане, находится. И как же было, наверное, обидно, когда якобы даиф, который так сильно подкормленный вами, подкормленный и отправленный вами денежками человек, в один прекрасный день, ассоциирующий себя то черкесом, то грузином, мне без разницы, который оскорбляет всех, кто бы не был. Ну ладно, про его замашки о том, что он называет всех кавказских блогеров там ФСБшными, это я его могу назвать таким же балаболом, работающим на ЦРУ, который говорит во благо ЦРУ все что угодно, и во благо там и так далее. Но сейчас мы не будем переходить на личности, оставим его регалии, это на его совести, болтун болтуном и останется. Мне лично никакой ФСБ и никто не платит. А что касается верит он, не верит, кто может ему верить. Однако, он же в принципе был всегда на стороне ингушей, они очень сильно любили, особенно когда он начинается. Чеченцы появились в 17 веке от тех же ингушей. Вах! Немножко ты обломался. У нас нету ни одного ДНК, где говорится, что первый чеченец появился в X или в XI веке. Обломался ты, к сожалению. Со всем уважением или неуважением к тебе, но это сказки. Понимаешь? То есть, если ты видишь спереди букву Г, это не обозначает, что все это от ингушей. Но Г это вообще не подходит вам. Изначально, как говорит Муса Зурабов, Галга – это не все ингуши, это отдельный тейп. Это потом, под влиянием, мощный был тейп, экономически развитый. Остальные просто влились в него. И сейчас начали называть. А так они не были. Они были ингуши, ангуштовцы и все. Ничего такого. Как и чеченцев назвали там, а чечен-аула, как вы любите говорить. Понимаете? Поэтому я не вижу в этом ничего серьезного. Безосновательные вещи. Вот. И, считать все, что на букву Г это наша, это фигня. Возвращаясь к Даифу. Наверное, это немножко оскорбительно видеть, как же так, что Даиф вроде бы всегда, который якобы уничтожал всех, а особенно он начал, как и злой грузин Деметрий Кулумбекашвили, который называл себя грузином, а являлся осетином, начал гнать на чеченцев, гонял обычно, понимание вас, разоблачал всех чеченских блогеров, всех
особенно потыкая меня этим, в конце концов сказал, что некий псевдоученый, ладно, псевдоученый, это я говорю, Магомед Албагачиев и его куратор Марьян Даскиева сделали научный доклад, в котором, опять же, что самое интересное, они не занимаются историей ингушей. Им не важно, когда появилось Гильгво или Глигво, или, как это, только что их называл. Ладно, неважно. Кистами, кустами и так далее и тому подобное. Ему не важно это все, им не важно. В научной своей работе они ищут и доказывают, что грузинский ученый Джаваханашвили, который работал еще там, грубо говоря, 100 лет тому назад, да, он ошибся, найдя документ, опубликовав этот документ. И на самом деле он имел в виду не Нахчта, область, которая находится рядом с Хонзи, а Нухба, которая находится там, где-то в Грузии. Да, Даиф, конечно, так поглаживая по голове, приставив ножик так под ребро, понимаете, поглаживая, потихоньку вводила этот нож, показывая вашу беспомощность и показывая, как тузик грелку разрывает. На самом деле это было очень прикольно, мне понравилось. Понравилось, в чем понравилось? Остальное все это мы и так знали. Мы это уже давно, вы говорите. Про кого? Про Гильгво или Глигво. Про них надо искать. Оставьте Нохчи. Вам каким боком касаются Нохчи? Они вас не касаются, и вы не имеете никакого отношения к нам, мы к вам не имеем. Мы разошлись, вы же говорите, вы не хотите с нами ничего общего. И мы не хотим с вами ничего общего. Имеется в виду, своя история, свой дом. Занимать нет. Они, магистр исторических наук Магомед Албагачиев, Мухаммад или Магомед, я не знаю, и Даскиева Марьям, кажется, если не ошибаюсь, его научный руководитель, написали опровержение всей научной интеллигенции Грузии, которая уже основываясь на этих работах написано, если я не ошибаюсь, до 200 или 300 научных трудов, основу основ, опровергают о том, что область Нахчта это Нухба. Более тупой отмазки, более тупого вообще, я не хочу просто цитировать Даифа, который тоже, в принципе, это и объясняет. Слова, которые ни к селу, ни города не подходят вообще. Это позор был просто. Вот этот ножичек под ребро, он очень хорошо, так нежно. Причем поглаживая по голове. И вроде бы не оскорбляют. Но здесь они не утверждают. Здесь они не говорят так. Но на самом деле это называется просто-напросто профанация. Просто пытались задеть чеченцев, просто пытались оскорбить тем самым научную интеллигенцию Грузии. Понимаете? Получилось у них это? Не получилось. Почему? Потому что, какой-то доморощенный историк, да, как он называет, кавказских, ФСБ-блогеров, доморощенный ЦРУшный блогер из Соединенных Штатов Америки просто пришел, раскатал тебя как тузик грелку. Потому что он в научном журнале, он не Даифу написал, они в научном каком-то, на научном сайте или журнале выложили данную статью. Мне ее тоже присылали, кто-то от его имени представлялся, не знаю, а что ты скажешь, вот Магомед Албагачиев, я не хочу назвать данное слово, которое уместно было, но этот же Магомед и Марьян Даскиева ложанулись со своей научной работой. Просто показывая единственное, что я не сделал, и хорошо сделал это Даиф, я не догадался, то, что он на карте вам показал элементарно, где находится Хунзах и где находится якобы ваша Нухба и так далее и тому подобное.
Ну и, конечно же, коронный удар был, конечно же, от Анани Джапаридзе. Но это было вообще, конечно. Почему? Потому что, ну, как можно было после всего того, что, уж не считаю, ладно, хорошо, я могу обмануть там, Даиф может обмануть, да, Джавахашвили может обмануть. Ну, то, что церковный историк, имеющий великолепное образование религиозное, церковное, что он будет врать или обманывать кого-то, маловероятно, что его ангажированность или его... Он сказал, что все, да, достаточно, все четко написано, что это Нахчита, и речь идет о Нахчи, народе Нахчи. И мне очень еще, единственное, в чем хочу похвалить, Даифа. Ну, это Даифа, Царушного Даифа. Ну, раз он называет нас ФСБшными блогерами, мы можем назвать царушным блогером Даиф, которое мне что понравилось в нем. То, что он, вы когда переводили, четко указывал Нахч. Нахч. Не Нах, а именно Нахчи. И это Нахч указывается там четко. Ни Нахи, ни Нухи. Все четко на грузинском, это обозначение. Вот лингвистический разбор мне понравился его. Потому что у меня, к сожалению, нету возможности с грузинского там перевод сделать. Он в этом плане, конечно, показал хорошо. А в остальном, ну, как тебе, перышком там. Конечно, жалко, обидно. Как же вот так? Отправляете денежку, а вам раз такое перышко под ребрышко. Так и получается. Бог не Антошка видит немножко Бахчаниден. Всевышний Аллах, по милости Всевышнего Аллаха живем. Рано или поздно любой человек, который обманывает, врет, он, конечно же, попадается на этом. Поэтому куй законы буквона хелмовизор, вот так дальше, понятно. Карту покажу на футболке. Карту покажу на футболке, я не понял. Карту покажи на футболке. Вот карта на футболке. Это не карта. Это рисунок. Это область проживания чеченского народа. То есть там, где проживают чеченцы. Нохчи. Вот показываю. Вот она. И все. Это не карта. Это картинка, не имеющая ничего общего с реальной картой на госреестре. Также ответил министр автомобильных дорог Республики Ингушетии, когда ему сказали, что у вас на стене висит недостоверная карта. Он сказал, это не карта, которая должна быть по стандартам госреестра. Вот я отвечаю, это не карта, которая по стандартам госреестра. Это картинка, рисунок, ареал проживания всех чеченцев. Разные села, разные места. Все, не прикопаться. Вот такая вот байда. Половины Ингушетии нету здесь. Так, дальше. Где половина Ингушетии? Так, дальше. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллах ризкан ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракату. Есть ли у вас вопросы? По Даифу ответил. А теперь давайте быстро, пока вы идете, поскольку вы там воюете. Я вам покажу великолепные игры благодаря тем братьям и сестрам, которые задонатили, помогали нам и книгами, и материалами. Это великолепная книга «Битва за Кавказ. Факты, события, документы». Это Иса Сардалов. Вот такая великолепная книга. Вот. С уважением от автора. Так, дальше. Я не буду пояснять, но отдельно мы по отдельной книге пройдемся по каждой. Великолепная книга. Тайми Биболт. Байсагуров С.Ю. Вот. Хорошая книга 2020 года. Как говорится, роман на чеченском языке, чтобы было понятно. На чеченском, и, если я не ошибаюсь, да, именно на чеченском языке, для того, чтобы хорошенько читать и запоминать родную речь на чеченском языке.
Есть люксовые книги, я буду их называть люксовыми для меня. Почему? Потому что они нам важны очень сильно. На этой карте город Сунжа Карабулак. На этой карте я даже не знаю. Разве здесь есть Карабулак? Чувак, здесь вообще нету Карабулака. Я не знаю, как ты там, где ты там прочитал. Но здесь нету никакого Карабулака, Братан. Ты ошибся, братан. Нету такого города, Карабулак здесь. На этой карте нету. Если бы я сюда записал бы, еще добавил бы кусок всех австроевских земель, потому что мы их считаем чистокровными ногчи, вот тогда она была бы больше. Что думаешь насчет Алана? Все-таки мы или не мы? Алана – это часть нашей истории. Так, дальше. Люксовые книги, как говорится. Люкинайс. Великолепная книга. Автор. Здесь редколлегия Алиева, Асанакаев, Ахмадов, Ахмадханов, Барчаев, Нуноев, Халикова, ну и так далее. Великолепная новая книга из бренда Люкс Нохчалла. Кодекс чеченцев. Нохчалла. Новая книга. Это люкс-версия для меня. Почему? Потому что она важна нам для работы. Хорошая книга. Благодаря всем моим братьям и сестрам, которые поддерживают наш канал, помогают, донатят. Вам огромное спасибо. И тем людям, которые нам книгами помогают, им огромное спасибо для нашей работы. Эта книга вот такая. Чеченцы в истории политики, науки, культуры России. Великолепная книга. В этих книгах можно найти очень нужные, важные материалы про национальных, как говорится, представителей чеченского народа, уже описанные, как говорится, русскими. Здесь автор проекта Туркаев, редколлегия это Аслаханов, Батаев, Бусыгин, Гапуров, Гаркуша, Поляков, Тишков, С.Н. Хаджиев. Вот. Вот такая великолепная из бренда Люкс, так сказать, книга «История чеченцев в истории политики культуры России». Это из бренда Люкс. И я буду указывать Люкс, потому что они, как говорится, важные, имеющие историческое основание. Бренд Люкс. Это вот такая книга. Очень важно, чтобы вы знали. Называется она «Скифия, Урарту, Кавказ и Древний Восток». Великолепная книга. 5 с плюсом. Бренд. 2012 год. Город Владикавказ. Идея реализации проекта Шумилов. Финансовый проект Караев. Караев правильно я назвал. Вот. Здесь содержание и кто в этом задействованы лица. Костовцев, Петровский, Шумилов, Меликашвили, Худадов, Петровский и Аджавахашвили. Ну, здесь понятие Древний Восток, скифы и Древний Восток, доклад конференции по скифо-сарматской археологии, скифы и Урарту. Урарту – древнейшее государство Закавказье. Петровский, кстати, работы Петровского. Бог Халдии Шумилов. К вопросу о древнейшем очаге урартской племени Меликашвили. Это почему, вот поэтому бренда Люкс, я говорю, очень важно. Халды урартийцы после падения Ванского царства, это Худидов, Петровский, Припонтийская Халдея и Урарту. Доклады на пленуме института, посвященной памяти Энмара. Мара. Джавахашвили. Основание историко этимологическая проблема истории Грузии, Кавказа, Ближнего Востока, древнейшей эпохи. То есть вот эта книга очень-очень хорошая. Это бренд Люкс. И это очень важно запомнить, потому что здесь очень нужная для нас информация. Дальше пройдемся. Здесь есть 2 книги, на которых я остановлюсь. Очень прошу понять
есть почему Академии наук не пишут. Вот так дальше. Так. Выйди со мной в эфир. Интересно с тобой пообщаться. Не я должен выходить с тобой в эфир. Это ты должен отправить мне запрос. Для меня интерес составляет, так получилось, поскольку мне важно знать историю, мне важно знать, какие наши тейпы проживают. Вот такая книга, очень интересная. Она, вы знаете, у меня есть первая версия этой книги. Она называется «Происхождение ингушских фамилий, тейповых общин и роль ингушского языка в языковой системе мира». Написал ее Мальсагов Хусейн Султан Гиреевич, 1965 года. Великолепная книга. В каком плане? По крайней мере, у ней написано все правда. И те тейпы общества, которые проживают в Ингушетии, какие тейпы в этих книгах, кто из чеченских тейпов. Мне хотелось узнать, что об этом думает Саид Хусейн Мальсагов. Да, Хусейн Мальсагов. И он четко в своей книге указывает, какие есть чеченские фамилии, а какие не чеченские фамилии. Так вот эта книга из бренда 5 с плюсом. Не люкс, но 5 с плюсом. Поясню почему. Потому что она важна, но не прям так. Там в основном про ингушей. Это их история, я не вмешиваюсь. Точно так же из 5 плюс это книга про мухаджиров. Это книга осетинская, если я не ошибаюсь, отпечатана в главной типографии Северо-Кавказского краевого издательства «Севкав книга» в городе Краснодаре в июле 1925 года. Издание номер 35. 2000 экземпляров и так далее. Называется книга «Переселение горцев» Цагурова. Вот такая книга. Она у нас была в мягком переплете, теперь у нас в твердом переплете. И она очень нужная и важная книга. Между прочим, все, что касается мухаджиров, там в основе своей есть. Бренда 5 плюс, люксовая книга. Можно было бы сказать, что 5 с плюсами, люксовые и 5 с плюсом, если бы они бы упустили один момент. Здесь есть небольшая промашка, она в мягком переплете, а это очень сложно. Книга очень быстро портится, но неважно. Называется «Кавказ и Дон в произведениях античных авторов». Великолепная книга из нашей брендовой, как говорится. Здесь мы можем найти очень много по античным авторам, что касается Кавказа, что касается нашей родины, непосредственно от античных авторов. Если будут материалы, мы, конечно же, возьмем из этой книги. Важное возьмем и опубликуем у нас на канале. Пошла, покажи обложку книги «Чеченцы и политики России». Ёшкин кот, матрешкин кот. Чеченцы в истории политики России. Вот она. Вот такая толстая. Хорошая книга. Неплохая, хорошая. Дальше смотрим. Как сказать, я не сильно люблю, вы знаете, недокументальную литературу, но и все же посвящается 20-летию восстановления государственности ингушского народа, геноцид, 20 лет ожидания. Вот. Не знаю почему, но один брат мне решил подарить именно про ингушей. Но подарил. Все, подогнал. Баркалла. Все, что касается геноцид, 20 лет. Ладно, дальше смотрим. Так, у нас здесь идет Туркаев, жажда неутомимая. Если я не ошибаюсь, это очень хорошая книга. Называется «Жажда неутомленная». Навряд ли вы ее видели. Хэв Туркаев, 2007 год. Моим детям, должности и так далее. Здесь о истории и чеченцев, и ингушей. Вот такая книга. 4 с плюсом, но неплохая. Это непосредственно Хасан Вахитович Туркаев.
Родился в 1938 году, доктор филологических наук, профессор, заслуженный деятель наук Российской Федерации. Это вам не халам-балам, блин. В сфере его научных интересов, исследований жизни, теоретическое видение мастеров чеченской литературы. Халид Ашаев, Саид Бадуев, Мамакаев, Айдамиров и многих других внес вклад в культуру Чечни. Ну, короче, хорошая книга. Исправляю свою оценку, но еще пока не прочитал ее, но я так думаю, что это на 5. Это хорошая книга. Дальше смотрим. Вот вам книга, чтобы было понятно. Такая. Жажда неутомления. Магомед Асхабов, Арби, Падаров, Мюриды свободы, книга 2. Насколько я знаю, авторы, составители Магомед Абдурахманович Асхабов, Арби Шахманович Падаров. Вот. Материалы свободы, книга 2, Асхабов, Падаров. Так. Издание осуществлено за счет средств авторов-составителей под их редакцией в целях популяризации этнических исторических традиций чеченцев. Вот такая вот книга Магомед Асхабов и Арби Падаров. Книга 2, говорят, я еще не знаком с их творчеством, работой, но, видать, книга хорошая, очень интересная. Что-то новое, что-то свежее, и мы ознакомимся обязательно с ними, с этой книгой. Так, и Ижеси на небеси, да? Сейчас я вам покажу. Мы доходим до самого интересного. Потерпите. Бог терпел и вам велел, так что не дай. А также я получил, чтобы я ознакомился с документами. Вот такая вот книга. Я не знаю, почему, для чего. Понимаю, для чего, почему. Ну, как я вам рассказывал, у меня был преподаватель в университете, звали его Черкиев Джабраил Юрьевич, и поэтому, исходя, что он был мой преподаватель, подарили книгу Черкиева Джабраила Юрьевича Государственной архивной службы Республики Ингушетия, называется «Древности Горной Ингушетии». Честно сказать, я не специализируюсь на ингушской истории, но спасибо за то, что вот, может, есть что-то найдем новое, интересное. Мало ли, для наших подписчиков из Ингушетии зачитаем. Такая книга. Вот. Ну и вот, что с бренда Люкс, я бы сказал, очень важная книга. Это книга Государственного управления археологический центр имени Крупного, Гаджиев, археологические исследования на Северо-Восточном Кавказе. Вот такая великолепная книга. Вот. Насколько я знаю, она, если я не ошибаюсь, а не Гаджиев, это Гадиев, это опять же, если я не ошибаюсь, в Северо-Восточном Кавказе. Ну вот, опять же, если не про ингушей, надеюсь, там все. Ну, археологи ознакомились, здесь много фотографий, книга какого года у нас? 2011 года, то есть еще не ангажировано. Надеюсь, будет интересно. Памяти брата Умара. Ну, вот такая книга. Все, что касается археологии, мне очень интересно. Так. Сейчас. Ну, просто меня засыпали с книгами. Еще одна книга. Вестник археологического центра, выпуск 4. Вот, Вестник археологического центра. Археологический центр имени Крупного. Вот такая вот книга по археологии. Вот у меня есть этнография чеченская, но, видать, чтобы было мы могли посмотреть по этнографии ингушей, подарили вот такую книгу. Подписчик «Этнография ингушей». Олгай этнография. Так что, если что, у нас есть и эта книга. Ну, прямо засыпали книгами. Вот. Это не то, что я купил. Есть книги, брошюры, монографии. Чеченцы смеются. Вот, с нашими. Это вот важное. Я Умаев. Крепость чеченца.
монографии. То, что у нас теперь есть. Ибрагимова. Вот чеченский народ в Российской империи. Адаптационный период. Мне интересно, я хочу специально исследовать по вот монографии. Посмотреть, что же это та ли за Ибрагимова. Опять же, монография Ибрагимова, эмиграция чеченцев в Турцию в 60-е и 70-е годы, то есть период мухаджиров. Это 2000 год. Вот монография. Похоже немножко на монографию этого Абадеева Идриса. Сабли рая. Горское оружие Кавказской войне. Вот такая монография. Видно, да? Она тоже у нас есть. Культура и быт народов Северного Кавказа. Это очень важно. Из бренда Люкс. Для меня это бренд Люкс. Почему? Потому что здесь разные культуры народов. Такая толстая книга. Это одна из хороших. Культура и быт народов Кавказа. Здесь очень много интересного. Хотя в основе своей они повторяются. Мы это многое уже описали. Ну и, конечно же, как мы знаем, Картлис Хауреба. То вы знаете, да, это Мравелли Леонтий, ну, о Дзурдзуках, Кисинцах. Добро пожаловать, Картлис Хауреба. Зелимхан Мусаев, фрагменты истории и фольклоре и лексике чеченцев. Зелимхан Мусаев. Вот такая книга. Неплохая тоже. И Тина Дзукаева. Осетины в плену у аланов. Долгая жизнь в идеологеме. Из бренда Люкс. Очень хорошая книга. Мне нравятся такие книги, потому что они абстрагируются и они не ангажированы. Так вот, это были книги, которые я хотел бы вам на сегодня показать. Это те книги, которые подарили и которые поддержали наш канал, отправили донат, и мы на них купили эти книги. Но все бы ничего. Теперь... это еще не все, конечно же, не все. Из бренда Люкс. История Чечни. История Чечни 19 века. Здесь авторы Ахмадов Яуз, Асталов, Хасбулатова, Ахмадов Шарпуди Бачуевич. Эта книга была изъята из оборота из-за его крайней, она в принципе, она неплохая, из-за крайне таких взглядов нехороших, мне так объяснили, что она слишком, как бы сказать, вольно думающих людей написана история вот на этой книге. Из бренда Люкс. Хорошее. Исторические, топографические, статистические, этнографические и военные описания Кавказа. Вот книга. Из бренда Люкс. Так, дальше. Из бренда Люкс. Заболел. Чеченский архив. Вестник 2. Такая великолепная книга. Здесь, как говорится, все, что касается нашей истории. Бренда Люкс по информации. По стилистике, написанию, конечно. Ладно, не буду я. Рассказал. Информация хорошая, но напечатана, скажу вам, вообще не айс. Великолепное издание, хорошее издание для меня и для нас. Я думаю, что здесь очень много интересного, важного. Книга «Кавказ». Вот такая вот книга, хорошая книга. Попытаюсь быстро вас ознакомить с ней. Живописная Россия в отечестве нашей и так далее, и так далее. Как всегда. Земельно-историческим пленным, экономическое бытовое значение. Общая редакция Семенова. Вице-представитель императорского русского географического общества «Кавказ». Том 9. И Вольф. Дальше смотрим. «Кавказ», том 9, под общей редакцией П.П. Семенов. Издание Надыршин. И так далее. Напечатано в 2008 году. Книга очень хорошая.
прямо с изображениями, с тем остальным, и напечатано хорошо, и рисунки, и все документы просто супер люкс. Вот эта книга реально хорошая, очень хорошая для нас, для чеченцев имеется в виду, там, по материалу, по содержанию. По содержанию и по, как говорится, картинке. Я буду молчать про картинки. Вот. Сейчас, подождите. Интересно еще впереди. Я знаю, что вы устали. Я тоже сам не сильно, как говорится. Мгм. И так, из бренда «Люкс». Нардский эпос народов Кавказа. Башир Далгат. Вот такая книга. Очень важная. Я раньше не столько обращал внимание на Башира Далгата. Очень емкая, очень насыщенная книга. И, скажу вам, написано неплохо. То есть шрифт хороший. При хорошем дневном свете можно прочесть ее просто раз-два. И скажу вам честно, что это хорошая книга про историю нашу, общую кавказскую историю, можно сказать. Хорошая книга. Я, честно сказать, не сильно уделяю внимание Саид Хасану Нунуеву, но мне ее давали несколько раз. И сейчас повторно я ее получил, как говорится, Саид Хасан Нунуев, издательство, 2009 год, Новый Завет. Книга неплохая. В принципе, написано, легко можно прочесть. Ну, кому интересно, называется «Ноев Завет». Хорошая книга, хорошая книга. Ну, у нас же есть эти люди, которые любят мистификацией заниматься, вот, заговоры и так далее, и так далее. Для них особо очень хорошая книга. Вот. Это так. Так. Нардский эпос я вам показал. Так, топонимия. О, моя любимая книга. Сердце всего. Хасан Бакаев. Этнонимы чеченский. Не, это не новая книга, не подумайте. Я просто показывал вам. Поскольку это моя такая любимая книга. Хасан Бакаева я очень любил и ценил. И хорошая книга из бренда «Люкс». Для меня «Люкс». Вот. Написал ее Алироев и Маргашвили. Книга называется «Кистинцы». Вот она. В твердом переплете. Очень хорошая книга. В плане информационном написано хорошо, объективно. Ну, у меня Маргашвили есть одна книга, но вот сейчас в твердом переплете, именно которая называется «Кистинцы», у меня не было. Вот эта книга у меня очень долгожданная, это бренд «Люкс». Это очень хорошая книга, я рад, что она у нас есть для нашей работы. Огромная благодарность. Кистинцы – это чеченцы, грузины так называют чеченцев непосредственно. И что я вам хотел показать. У меня осталось всего лишь 2 книги. Я хочу, чтобы вы понимали. Люди, которые всегда начинают говорить, вот вы националисты, вот вы такие, вот вы это делаете. Не весь народ такой, мы это не одобряем, мы это не поощряем. Друзья, вот я вам показывал торт, я вам показывал приглашения, показывал брелки, стикеры, пчелиный вот этот улей, который они приписали к себе, то есть рой приписали к себе. Все это вот подряд перечисляя, мы вот доходили, показывали. И несмотря на это все, они говорили, что только Абадиев, Идрис совместно с Нурди Кадзоем это единственные люди, которые якобы врут и пишут неправду и так далее и тому подобное. То есть мы не причастны, говорят. Книга написана Магомед Рашид Плиев. Если я не ошибаюсь, он ингуш. Написал вот эту книгу. Вот она. Чтобы было всем видно, здесь карта видна, да? Здесь получается Асиновка, Серноводская, Бамут, часть
свечах, Кмержи, ну уж все территории, которые они украли на этой карте. И выпущена книга, этот человек издал ее, Плеев Магомед, после там, окончания филологического факультета Чечено-Ингушского педагогического, ну и так далее. Здесь написана его автобиография. Эти книги остаются, они продаются. Здесь, конечно же, я посмотрю, прочитаю, ознакомлюсь. Но сама карта уже предполагает, что здесь будет написано и как будет написано. Чтобы было понятно, это недостоверная карта, это фейковая карта. Вот эти карты, вот эти документы, как раз таки это не вещь, которую ты сейчас приклеил, завтра можешь выкинуть, там футболка или я не знаю, что-либо. Это остается на долгие годы. И завтра люди, которые будут воспитаны на этой лжи, будут кляться и божиться и говорить, что на самом деле эти земли были наши, а вот вы ее украли благодаря там разным людям. И, конечно же, является ли это правдой или нет, знаете вы сами. И что ж, ну что, друзья, настало то самое время, которое мы долго ждали, я, по крайней мере, я наслышался очень много и оскорблений, и всего при размещении но этих роликов. Но кто ищет, тот всегда находит. Многие говорили, особенно Сюли, особенно норнийцы, и Сюли норнийцы, и другие норнийцы, и аллы, и кумыки. Кричали, вопили во все голоса и говорили, что не существует, и что это все фейк, и что это издание подделка видео. Ну что ж, друзья, хочу познакомить вас с последней своей книгой, которую я нашел, и показать ее вам. Та самая легендарная книга «Атлас средних веков». Помните эту книгу? Все ее помнят, да? Та самая книга, которая якобы не существует, которую придумали чеченцы, которую написали чеченцы, заказали чеченцы и так далее и тому подобное. Итак, прежде чем ее открыть, эта книга, она живая, существует, вот моя рука. Хочу показать, мы подойдем поближе. Написано «Главное управление», видно? МВД СССР. Картографии, сведения и картография МВД СССР. Всем все видно, да? Атлас. Открываем ее. Вот книга. Для Советского Союза 300-тысячного он издан в очень малом количестве. Написано 1955 год. Это до возвращения чеченцев и ингушей из депортации. Однако, это год выпуска. Именно напечатали его в 1955. А вот, когда она была выпущена, смотрим. Атлас составлен научной редакционной картосоставительной частью Государственного управления ГК в 1951 году. Книга сама составлена в 1951. В то время, само собой, вообще никакой речи о реабилитации чеченцев не могло быть. Итак, посмотрим дальше. Кто же эту книгу написал? Спустимся. Вы уже любите говорить, что это чеченцы, все. Смотрим, ответственный редактор Б. Галикович, еврей. Дальше смотрим, редколлегия. Редактор карт Бекова, Вайнштейн, еврей. Волховский, еврей. Галкович, еврей. Егорова, русская. Ефременкова, русская. Кузнецова, Кучбарская. Мартова, еврейка. Марчуков, еврей.
Фельгус, еврей. Шмулевич, еврей. Яшенечкина, не знаю, русская. Карта франковского государства и так далее и тому подобное. 1951-55 года. Ладно. Ну, вот здесь, чтобы было понятно, это книга. Ну, здесь разные государственные книги. Здесь на этих картах есть Хазарский каганат, Аланское царство. Ладно, это остальное оставим. Я, честно сказать, просмотрел их, я просто очень берегу. Это очень редкая книга. Не хочется мне ее, как говорится, порвать или что-либо сделать. Опа. Аккуратненько. Книга, как видите, очень старая. Здесь составление. Акс. Карта. Я просто здесь века смотрю по векам. 618, 648. И здесь 17 век. Если я не ошибаюсь, это 17 век. Смотрим. Европа. Середина 17 века. Смотрим. Россия. Русское государство. Хоп. И как так? Черкесы, адыги. Ай-яй-яй-яй, какие нехорошие чеченцы. Опять книгу 1951-55 годов подделали. Вот зачем они это сделали? Зачем? Здесь четко указано, что на данный период мы не будем утверждать или говорить что-либо. Но я вам хотел показать. Персидская империя, чеченцы, Грузия, Тбилисия, Кабарда, черкесы, там Крымское ханство. Надеюсь, никаких разговоров не может. Вот эта книга. Для того времени, на 1951 года, это очень дорогая книга. 10 рублей. Всем, кто говорил, что эта книга не существует, вот эта книга. Мы ее нашли, она у нас есть в библиотеке, и есть здесь эти карты, где Чечня четко указана. И ни один чеченец ее не подделывал, никто ее не пытался, как говорится, подделать. И дома не было никого на тот период. Чеченцы были в депортации, их только через 6 лет после того, как собрали эту книгу, и 2 года после того, как ее выпустили, только тогда вернули чеченцев. Вот. Поэтому говорить и рассказывать о том, что якобы чеченцы якобы сделали это и напечатали эту книгу. Нет, конечно же. Все это ерунда, сказки и бравада. Ингушетии быть не могло. Не было ее. Как Ингушетия может быть на карте, если Ингушетия вообще появилась впервые на картах и на административной территории, то есть административных границах, которые она есть на картах, она появилась только в 1862 году. До этого никогда ее не было, ни в каких границах. Ее не могло быть там. Понимаешь? Это не моя прихоть, их не могло просто. Фактически она не могла существовать на данный период. Вот так вот. Данная карта оригинал. Книга оригинал. Вот. Все понемногу собираем. Все есть. Все благодаря вашей поддержке, тому, что вы присылаете, тому, что вы отправляете. Вот. Поэтому я, конечно же, с радостью делюсь с вами информацией, чтобы вы могли, конечно же, ознакомиться точно так же, как и я. Для меня это очень важно, для меня это очень нужно.
С картами немножко проблематично, но у нас есть еще книги. Наши многоуважаемые сестры, более старшее поколение сейчас очень хорошо подключилось, активно помогает мне материалами и активно помогает и духовно, морально, физически. Вот. А за что им огромная благодарность. Я пытаюсь максимально вложиться. Теперь нам осталось еще пару моментов, и дальше уже все, что нужно купить или докупить, я уже буду понемножку закупать для нашей работы. Со всеми книгами, которые мы приобрели, я вас ознакомлю. С материалом, который у нас есть, я, конечно же, вас тоже по конференции. Я вам сегодня зачитал только одну часть, где нас оскорбляли, где указывали, но и точно так же я вам показываю на словаре то, что они несут ерунду, показывают. То, что на самом деле никакого няхи, чи, у них нету в словаре такого слова ингушского. Указывается четко описание чеченского народа, где написано, что ингуши в этимологическом словаре, русско-ингушский словарь, я не думаю, что под редакцией ученые написали его, указывают, что они называют нохчи. И женский, и мужской, и множественное, вы видели это все. А остальное, конечно же, четко указано, что господин Косто и Сереждин Султыгов просто-напросто пытались унизить или оскорбить чеченский народ перед грузинской аудиторией, ни больше, ни меньше. Я это представляю именно так, потому что если они это делали доклад, они должны были дать добро, и они должны были преподнести данный материал. Косто Хамза, он своими, честно сказать, публикациями всегда славился, но он не переходил грань, которую они вот решили в Грузии мелькнуть своими навыками, точно так же указывая, что война между Россией и Украиной является проблема, то есть возникновение проблемы в данном вопросе, оказывается то, что русские не признают украинцев. Из-за этого открытый конфликт. И они говорят, если чеченцы будут поглощать ингушей, то это будет открытый конфликт. Более большего бреда я за всю свою историю никогда не слышал. Но люди вот так предполагают и такую информацию распространяют, причем на научных симпозиумах или от культурного центра Ингушетии. Так что вам виднее, вам лучше знать, кто прав, кто виноват. Литературу вам показал, мерч, который мы обязательно на Zordzuketi.com разыграем, и одним из лучших подарим. Вот у нас есть, да, специально сделанные такие патриотические футболки, которые называются Дзурдзукетия на чеченском флаге, Чечения Дзурдзукетия. Вот. Правда, это для более молодого поколения. Большую я сам себе, как говорится, задарил. Ну, не можно, потому что я должен эфир с вами вести. Не всегда получается в рубашке, потому что летом особо жарко вообще. Поэтому прошу меня немножко простить. В национальном уборе, как вы знаете, первую часть мы провели в национальном, а вторую часть тоже в национальном, но уже более свободном формате. Так что вот так вот. Задавайте вопросы. Теперь я готов ответить на любые ваши вопросы. Некий из Науров или что ли, как-то этого ингуш хотел выйти на прямой эфир. Отправляй запрос, и я отвечу на твой, как говорится, на твой эфир, и мы ответим. Ибрахим, если есть вопросы в Ютубе, если есть вопросы, задавай. И еще, если тебе не трудно, также прошу тебя, чтобы ты переслал их. И количество назови, пожалуйста, сколько у нас в Ютубе сейчас пока смотрит. Может, тебе интересно. У нас был только один сосед, народ Нохчи. Вы не одни братья. Мы, черкесы, знаем вашу правду. Черкесские волки. Адыга вей-вей. Красавчики. Адыги, большой респект, уважение вам. Знаем про вашу многострадальную историю, знаем, как вы много потеряли, сопереживаем. Мы всегда уважаем вас. И знаете, что, как говорится, что все у нас хорошо.
Не понял я, правда, вопроса. Ты написал Чечен Зурзуки донат. Я не понял. Ассалам алейкум. Вежри, мукш, микш, дует, альхамдуллах. Ой. Аллаху. Алла, что ж, дересл. 140 человек. Если есть вопросы, пускай задают. По донатам, если ты меня спрашиваешь, по донатам нам прислали только... У меня прислали только Саид, Аюб, Алрой. Алроевский волк задонатил. Саид, я не знаю, тейп не написано. И Аэль. 3 человека задонатили, это которые через Инстаграм. Вот. Ну, у нас, как всегда, ты же знаешь, с донатами у нас всегда проблема. У нас очень слабая чеченская аудитория на поддержку и все остальное. То есть они у нас там, психология какая-то реверсивная по этому поводу. А что касается с Ибраем, то, что ты прислал, ну, у меня написано. Так, прислал Гюрсинихан Адлан. И тут закинул на всякий случай, это я так понял, Заурбено. Нет, это ассаламу алейкум. Комментарий к транзакции там написано. Ну, в любом случае, чтобы это не было, кто-то отправил. Вот. Да, и то, что Заур это отправил успешно. Заура я зачитал. Здесь раз, два. Здесь 2. И там 2. И там 3. Короче, 5 человек поддержали нас в эфире. Ну и то хорошо. Как говорится, с миру по нитке я уже привык. Так что, чем богаты, тем и рады. Хаттар ждала Ибраим Хадаид. Да, Цаха. Уже тогда завершим эфир. Ибраим, если нужно будет, вырежи кусок по отдельно из вот этого, из конференции, которая из общего. Не вырезать, не убрать его полностью, а вырежи вот этот кусок для шотов, для рилсов и в ТикТок себе возьми, закинь, и все. О проблеме отцу. Короткое люди проще смотрят, нежели чем я начал 21:30, а сейчас 0:56. Здесь 3. 3, да, хорошо понял. 3 там, 3 здесь. Ну, это хорошо, это хорошо. 6 человек поддержали. Значит, да, это не 6 человек поддержали. 3 доната прислал Заур. 1 сам Заур прислал. Это 4 человека поддержали, получается. Ну, молодец. Это хорошо. Знать всегда лучше. Я и есть, мы и есть самые независимые. Никто не может нам ничего сказать, Бахчелинды. Так, окей, все норм. Так, здесь вопросов я больше не вижу. Шейхат Тардольчухат. Кто хочет спросить, спрашивайте. Если у вас есть вопросы по любой тематике, которую мы сегодня затронули. По книгам, по конференции, по атласу средних веков, где показано, что на карте четко указано чеченцы записано. Проживали вплоть до Дербента. Это не наша выдумка, эта карта есть, эта книга есть. Написано это Главное управление геодезии и картографии МВД СССР. Собрано в 1951 году, когда чеченцы были врагами народа. И опубликовано в 1955 году. Только после 2 еще лет, когда эта книга уже вышла, чеченцам реабилитировали, и они начали возвращаться. То есть здесь никакой ангажированности быть не может, никакие чеченцы там сами себя не вписали. И плюс ко всему я вам перечислил все фамилии, среди них нету ни одного чеченца, там 90% евреи, одна русская и одна татарка, если я понимаю.
Вот, и все. Книга есть. Прошу не плакать. Сюли, там, Онки и некоторых ингушей, которые говорили, что это книга фейк, что это все неправда. Благо, нужно обращаться не к нам. Не думаю, Главное управление геодезии и картографии России до сих пор существует. Можете обратиться, и они обязательно вам перепечатают эту книгу. Такой вопрос, Башлам. Просто интересно, почему псевдоним был Денибаксан? Хасан жил у нас какое-то время, что ли? Может быть, не знаю. Я не знаю. Я знаю, что это псевдоним, сегодня он живой, и сегодня, точнее, сегодня он уже перед Всевышним Аллахом, и я могу сказать, я знаю, что это был его псевдоним, но почему он назвал этот псевдоним, и из-за чего он назвал его, я сказать не могу. Книга его напечатана в 500 экземплярах, в прохладном, может, поэтому он назвал. Вот. Не могу сказать однозначно, но, по крайней мере, в прохладном напечатана была его книга. Может, поэтому. Может, он жил в Нальчике. Но что бы то ни было, в любом случае, Денибаксан, Асан Бакаев, его книга, его работы были великолепны. Могу сказать это однозначно. Какие родовые села чеченцев остались в соседних регионах? Очень много каких сел осталось, смотря в каком регионе. Такой вопрос, Башлам. Так. Башлам. Такой вопрос, просто Хасан жил у нас, это я ответил. Какие родовые села чеченцев остались? Вот так вот. Наверное, все-таки в следующий раз мне нужно совместно с Телеграмом сделать, чтобы Телеграм тоже был включен. Там ребята обычно любят говорить. В принципе, очень долго говорят. Наверное, это и хорошо, когда сразу все три аудитории подключенные. Facebook, Instagram, Telegram. Все вместе надо. Сегодня просто мы только Instagram и YouTube подключили. Ну, надеюсь, ну что ж, друзья, дальше думаю, что здесь уже все, им, возможно, устали, хотят отдохнуть, хотят немножко, так сказать, отвлечься от данной ситуации. Я хочу всех вас поблагодарить, огромную благодарность выразить. Особенно 4 братьям. В первую очередь я хочу поблагодарить братьев, которые поддержали наш канал. 4 человека. Несмотря ни на что, после священного месяца Рамадана вы решили поддержать наш канал. И вам нравится наша работа. Я вам за это очень сильно благодарен. Каждая, как говорится, рупия будет идти на благо нашего канала. Вот. Для нашей работы. Это раз. Второе, я хочу очень выразить огромную благодарность брату Адаму, который помог мне с некоторыми книгами, которые фактически невозможно было бы здесь достать. За это огромная благодарность ему. Австрийским моим братьям я хочу выразить огромную благодарность за мерч, за подготовку стиль прикольных, кайфовых футболок для работы от всей души. Братья с Австрии, красавчики. Огромная благодарность вам за поддержку, за то, что прислали мерч, кепки и все остальное, чтобы мы могли для наших дорогих подписчиков раздать, подарить им эти подарки. Вот. Потом, кого я забыл еще? Муса Чеберлоевский, Самашки Муса. Да, съедвал, да, духуахуаль. Тебе огромная благодарность за то, что ты так любишь нашу традицию и культуру. Это за то, что ты помог мне, так сказать, с профессионалом, который умеет делать именно шапки такие, как я бы хотел. Это наша национальная гордость, это наше национальное достояние.
размер чисто чеченский, хорошая каракульча. Я надеюсь, что эту шапку будут носить мои потомки еще долгие годы, потому что я человек очень бережливый. Лигнауона Тебуха, но всегда было так, если беречь и передавать как говорится, своим потомкам, это очень хорошо. Вот. Ну и что я хочу еще добавить? Огромная благодарность всему старшему поколению из различных групп, которые есть в WhatsApp, Нохчела, Адмала Ошел Тобана, Кьеч Тобанашна, Вая, Telegram Trouble Тобана, YouTube Trouble Тобана. Всем моим подписчикам с Ютуба, ютубовские волки, вам салам. С Телеграма братьям всем огромное салам. Всем вам огромная благодарность за то, что подписаны, за то, что читаете, за то, что узнаете, делитесь вот, и своей информацией, и, как говорится, своим временем, своей жизнью, чтобы мы могли его провести вместе. Надеюсь, что дальнейшая наша работа будет более активна. Завтра эфир у нас тоже будет. Будет ли он долгим, я не могу сказать, конечно же. Навряд ли он будет долгим, потому что у нас ограничено будет, потому что по донейшену завтра будет, но постараемся провести его коротко. Если у вас будут вопросы, подготовьте. И как я вам обещал, как мы проводим в каждом эфире, часто пропускаем, в конце каждого эфира я вам обещал, что я буду зачитывать каждый по одному пункту из этой книги. Он в принципе, немного. Там бывает. Это кодекс чести чеченского народа. Он называется. Первые два пункта я прочитал. Это коротко, еще раз повторюсь, здесь абсолютно немного. Куда же ты делся? Вот. Первое прочитал, второе прочитал, третье не прочитал, конечно, да? Так, напомним, предыдущее, второе зачитаем. Конах присягает и дает клятву верности только своему народу и отечеству. Ради своего народа и отечества он готов пожертвовать жизнью, но никогда ни при каких обстоятельствах Конах не поступается личным достоинством и честью. Это второе. Повторяем, потому что уже давно не зачитывали. Конах чаго шин оман даймахкана тешмихила даймахкан дюха конах шин сада с тадала кичу амма шин си цханнахумнаха цуа хуйцердац. Это был второй пункт. А теперь третий пункт из Кодекса чести Нохчелла Онхалла. Высшим проявлением служения Конаха является защита Отечества от нашествия врага, смерть в справедливой войне или при защите своей чести и достоинства более предпочтительна для Конаха, чем бесславная жизнь. На родном. Конах чун деза декарду Арахара мастал тамца телеча даймах ларбан. Нису ли хочу таман шенси Нису ли хочу тамях шенси команси лардяш валар цу сила лору. Си дайна вахарал. Ишта язину. Это третий пункт Кодекса чести Нохчелла. Одна из великолепнейших трудов нашего хорошего историка, ученого Лечи Ильясова. Очень богатое оформление. Книга просто, можно вот так обнять ее и, как говорится, ложиться спать. Ну, все чеченское свое родное, как говорится. Здесь без лишних соплей. Никаких сказок, никаких выдумок. И штунду. На этом я, наверное, заканчиваю
поскольку Ибраим никаких вопросов не присылает. Я заканчиваю сегодняшний эфир. Огромная благодарность. Огромная благодарность. А, да, чуть не забыл я. Огромная благодарность. Есть такой ингиноевский волк Муса Ошу. Энгино Муса. Дальше я не буду говорить. Там он и не давал разрешения. Муса Энгино Ошу Борзан Дерес Хил Эрдуан оказал нам огромную поддержку в плане решения одного технического вопроса. Муса дал Сидор, Будис Нагезочка, Соду, Летил, Даду, Хуахуат. Все, на этом заканчиваем. Огромная благодарность за то, что слушали, за то, что писали, спрашивали. Уважаемые друзья, не забывайте лайкать, оставлять 1-2 комментария, приглашайте нам больше подписчиков, отправляйте свои вопросы в Инстаграм, в Телеграм, в Фейсбук, ВКонтакте, в Твиттере, везде мы есть, везде наш канал. Любые вопросы касаемо нашей истории, если вам интересно. Истории, географии, картографии, ну и так далее и тому подобное. Культуры нашего народа, касаемо непосредственно исторического аспекта, не столько политические я не люблю лазить, потому что политика вещь не самая такая чистая и хорошая, поэтому это вне меня, извините, я не хочу ничего общего с этим иметь. Но в остальном задавайте касаемо, если я знаю, я отвечу. Если нет, если вы хотите чем-то поделиться, отправляйте, я проверю, перепроверю. Если это что-то важное, нужное, имеет какое-то основание, мы обязательно опубликуем. Очень важно, если у вас есть какие-то карты, книги 16, 15, 14, 13 веков, где указана наша историческая родина и так далее. Ну, как я вам рассказывал, мы нашли, наш один из подписчиков в Австрии на антикварном рынке нашел карты немецкие, где четко было указано, что в 12-14 веках территория Чечни доходила от черкесов, адыгов, то есть до самого Каспийского моря. Эти карты сегодня уже чуть ли не все друг у друга берут, публикуют. И это очень важно, потому что это рынок, обычно любят наши же говорить, мижги, там, раскейр, жюкты, это специально, вот вы, чеченцы, вам, унядын, написали русский, а тут какие претензии? Это Германия, здесь никаких претензий нету, никакой чеченец не поехал там в 12, 15 или 18 веке, не рисовал немецкие карты и не записывал там Чечении и так далее и тому подобное. И все же огромная благодарность всем тем моим братьям, которые проживают за границей. Правда, один из моих братьев, Адам, пропал. Адам, честно сказать, это была моя надежда единственная, которая очень хорошо, всегда активно поддерживал мою работу, и информацией, и комментариями, и всем остальным. Но, Адам, надеюсь, у тебя все нормально, все хорошо, не теряйся. На достойных, хороших братьев всегда держатся все. Всем огромная благодарность. И всех с прошедшим праздником. Еще раз на родном языке. Мукшал, иман, ислам, ихсан, валь, масана. Если я вдруг не смог каким-то образом или не смог до вас донести, или каким-то образом задел вас, оскорбил, обидел, я прошу ради Всевышнего Аллаха простить меня. И я ничего со зла, никому против ничего не имею. Ни Тайпов, ни Тухумов, Шахаров, фамилий, ничего не имею против. Так что не обижайтесь. Я трактую историю так, как ее учу, так, как знаю эти материалы, документы, то, что я нахожу и довожу до вас. Желательно, конечно же, без сказок и всякого мифотворчества. Всем спокойной ночи. Я не сплю, я на связи. Кто в WhatsApp, кто в Директе, в Инстаграме, пишите, если у вас что-то интересное или вы хотели бы узнать. Обязательно отвечу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ибраим Хуна Дерез Хил, да духва ты у нас немецкий ютубермен. Вот. Дальше по конкурсу, Ибраим, сам посмотри, какие конкурсы там можно, кому можно подарить мерч. Когда скинешь их телефон номер, кто выиграет, пусть кинут телефон номер или соединяться уже по WhatsApp с нами. Я скажу, куда в городе Грозном подъехать и отдам им их подарок. Размеры, Ибраим, смотри, L и M. Две L-ки и одна M. Можно девушке, можно парням. Это в любом случае. И он еще и те, и другие можно. То есть желательно не такие здоровые кабаны, как я.
Иштунду, Масейра Адикюэл, Дал Эхтубаль, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Завтра будет эфир, наверное, по мере возможности. Вполне возможно, если будет в 10. И может часик продлится, может два. Больше, длиннее навряд ли получится. Увы, я буду уже ограничения делать, поскольку зря терять часами огромное время. Я буду это время терять на работу, потому что если поддерживающих людей, которым нравится, их становится все меньше, то смысла проводить стримы нет. Поэтому всем удачи, аликер маш аль. Так. Ассаламу алейкум warahmatullahi wabarakatuh. Всем спокойной ночи, Масеби встречается. Дерез был эфир, Иван Тайватен. Телтя дестивые ночи. Так. Насчет это розыгрыша, ну, новость, дальше, как говорится, немного, допустим, организовать ее, и он освоит это все.